Здравствуйте. Здравствуйте. 안녕하세요. Здравствуйте. 예. 좌우 앞뒤로 반갑게 인사하고 시작할까요? Давайте перед началом искренне, радостно поприветствуем друг 잘 друга, тех людей, 오셨습니다. которые находятся рядом с 네. вами. 네. 네. 오늘도 성경 강연의 두 번째 말씀을 통해서 하나님이 살아계신과 또 성경의 사실임을 좀 살펴보도록 하겠습니다. Сегодня также через рассмотрение библейских фактов, через сегодняшний второй день, через библейский семинар, мы вместе с вами рассмотрим о живом Господе. 먼저 하나님께 기도하고 시작하겠습니다. Перед началом помолимся перед Господом и начнем. 거룩하시고 자비로우신 하나님 아버지 감사합니다. Святой и милостивый Господь Отец наш, мы благодарим Тебя. 오늘도 하나님의 허락하신 가운데 또 성경 강연회를 진행할 수 있도록 인도하여 주심에 감사를 드립니다. И, Господь, сегодня, с Твоего позволения, мы благодарим Тебя, что Ты дал возможность провести второй день библейского семинара. 말씀을 듣는 귀한 영혼들의 마음을 하나님께서 열어주셔서 Господь, просим Тебя, раскрой сердца драгоценно слушающих людей. 하나님의 말씀이 마음 가운데 온전히 새겨질 수 있도록 도와주시고 Помоги, Господь, для того, чтобы Ты мог сам посеяться в сердцах этих людей. 하나님이 살아계신과 또 성경이 사실임을 깨달아 돌아갈 수 있는 귀한 시간 될 수 있도록 함께해 주시기를 부탁드립니다. Просим Тебя, Господь, прибудь вместе с нами в эти часы для того, чтобы мы могли через это время узнать Твое истинное Слово, Господь, и то, что Ты существуешь. 주님께서 함께하여 주시고 Господь. 도와주시기를 부탁드립니다. Господь, просим Тебя, прибудь вместе с нами и помоги сам нам. 언제나 저희를 사랑하시는 예수 그리스도 이름으로 감사하며 기도드렸습니다. Молимся с благодарением именем всегда любящего нас, именем Иисуса Христа. 아멘. Аминь. 네, 성경 찾도록 하겠습니다. Откроем Библии. 요한복음 5장 39절. Откроем Библию от Иоанна. 네, пятая 요한복음 глава. 5장 39절입니다. Библия от Иоанна, 5 глава, 39 стих, 106 страница с конца Библии. 예. 찾으셨으면은 첫 말씀이니까는요. 같이 한번 읽도록 하겠습니다. 39 стих. Из-за того, что это первое место Писания на сегодня, если нашли, вместе прочитаем. «Исследуйте Писание, ибо вы думаете через них иметь жизнь вечную, а они свидетельствуют о мне». 네, 어제 첫날이라서 우리가 성경을 배우는 또 이유와 또 목적이 무엇인지에 대해서 말씀을 드렸습니다. Вчера, из-за того, что был первый день, мы вместе с вами посмотрели причину изучения этой книги Библии и для чего нам нужно его изучать. 성경을 배우는 목적은 성경에서 정확하게 말씀을 해주시고 계십니다. Цель изучения Библии, на этот вопрос четкий ответ дается в самой Библии. 너희가 성경에서 영생을 얻는 줄 생각하고 성경을 상고하거니와 이 성경이 곧 내게 대하여 증거하는 것이로다. «Исследуйте Писание, ибо вы думаете через них иметь жизнь вечную, а они свидетельствуют о мне», сказано так. 성경을 배우는 목적은 성경을 통해서 영생을 얻기 위함이다라고 말씀하십니다. Здесь говорится, что цель изучения этой Библии заключается в том, чтобы через нее приобрести жизнь вечную. 어제 우리는 하나님의 형상을 닮은 존귀한 존재다라는 것을 배웠지요. Мы вместе с вами вчера изучили о том, что мы являемся драгоценными существами, которые являются теми людьми, которые созданы по облику Божьему. 사람에게는 하나님의 형상을 닮은 영이 있습니다. У человека есть душа, которая похожа на Господа. 그리고 그 죽지 않은 영이 있기 때문에 하나님께서는 우리에게 영혼을 사모하는 마음을 허락해 주셨습니다. Из-за того, что эта душа человеческая, она не умирает, поэтому Господь вселил в сердцах людей каждого желание вечности, жизни вечной. 100년도 살지 못하는 사람에게 영혼을 사모하는 마음을 주시니까 만족이 없는 거예요. Но из-за того, что Он вселил желание вечности, вечной жизни, поэтому человек,
который не может даже прожить и 100 лет, конечно же, этой жизнью он довольствоваться не сможет. 사람들은 이 세상에서 만족을 얻기 위해서 수고하고 노력하며 평생 살아갑니다. Люди в этом мире живут все время, всю свою жизнь, трудятся для того, чтобы насытиться чем-либо. 어떤 사람들은 돈으로, 또 어떤 사람들은 지식으로, 또 얘기- 어떤 사람들은 명예와 권력으로 그 만족을 채우려고 하지요. Некие люди пытаются сделать это какими-то деньгами, некие люди пытаются это восполнить, этот недостаток образованием, некие люди делают это статусом каким-то своим, либо властью. 하지만 세상에 있는 것들 중에서는 어느 하나도 영원한 것이 없습니다. Но в этом мире, все, что есть в этом мире, ни одного вечного нету. 그러니까 아무리 채워도 만족을 느낄 수가 없는 거예요. Поэтому, насколько бы этот человек не восполнял бы себя теми или иными вещами, насытиться он этими вещами не сможет. 사람은 하나님과의 올바른 관계를 통해서 이 영혼의 문제가 해결되어야만이 비로소 참된 만족과 행복을 느끼게 되는 것입니다. Но человек, когда он нормализует свои отношения с Господом, когда он решит самые важные проблемы жизни своей, тогда он только сможет действительно приобрести насыщение своей жизни. 그리고 우리에게는 영혼이 있기 때문에 Из-за того, что в нас есть душа, 사람이 죽으면 그것으로 끝나는 것이 아니라 но смертью все не заканчивается поэтому. 죽음 이후에 가는 영원한 천국과 영원한 지옥도 있는 것입니다. После смерти, конечно же, ожидает человека вечный рай, так и вечный ад. 영생을 얻는다라는 말은 Слово «приобрести жизнь вечную» 결국에는 천국에 간다라는 말과 동일합니다. это связанное слово с тем, что вы можете попасть в рай. 근데 그 영생은 누가 주시나요? Но эту жизнь вечную кто дает? 하나님이 주시죠. Бог. 그래서 우리가 인생의 가장 근본적인 문제를 풀기 위해서 가장 먼저 생각해 봐야 될 것이 무엇일까요? Поэтому для того, чтобы решить самую основную проблему своей жизни, о чем мы должны задуматься вместе с вами? 가장 먼저 알아봐야 될 것이 무엇일까요? К чему же, что же самое первое мы должны изучить вместе с вами? 하나님이 정말로 계시는가? Действительно ли Господь существует тогда? 그것부터 알아봐야죠. С этого момента должны изучать мы. 하나님이 안 계시면은 이런 시간을 갖는 것 자체가 아무 의미가 없습니다. 그렇죠? Если на самом деле Бога нету, если Бог не существует, тогда мы впустую проводим вот это время вместе с вами, и оно не надобно. 히브리서 11장 6절에 보면 К Евреям 11 главе 6 стихе: 믿음이 없이는 하나님을 기쁘시게 하지 못한다라고 합니다. «А без веры угодить Богу невозможно», здесь сказано. 그런데 하나님께 나아가는 자는 반드시 그가 계신 것을 알아야 된다라고 합니다. Но сказано, тот, кто приходит к Нему, он обязан знать и должен знать, что Господь на самом деле существует. 그러니까 하나님이 계신 것을 모르면 인생 문제가 풀릴 수가 없는 거예요. Если человек не верит в существование самого Господа, он не сможет решить проблему в своей жизни. 그런데 하나님은 눈에 보이시지 않습니다. Но Бог, Он нашим глазам не виден, человеческим глазам не виден. 하지만 눈에 보이지 않는 하나님을 알 수 있는 길을 하나님께서는 우리에게 허락해 주셨죠. Но Господь дал нам путь и возможность, через которую мы можем увидеть невидимого Бога. 그것이 바로 성경을 통해서 하나님을 알 수 있다라고 어저께 배웠습니다. Мы вместе с вами рассмотрели, что этот путь и способ, по которому мы можем вместе с вами увидеть Бога, это книга Библии. 어제 우리는 성경이 하나님의 책이다라고 배웠죠. Вчера мы вместе с вами изучили о том, что Библия является книгой Божьей. 성경이 사실이면은 살아계신 하나님도 계신 것이 사실이잖아요. Тогда, если Библия это является истинной книгой, тогда Бог, который записан в этой книге, тоже является истинным Богом, существующим. 그렇다면 이 성경이 하나님의 말씀인지 아닌지 어떻게 알 수가 있을까요? Тогда каким образом мы можем вместе с вами узнать, что записанное здесь слово является Божьим словом? 이 말씀이 하나님의 말씀인지 어떻게 알아요? Как мы можем вместе с вами узнать, что эти слова именно слова Божьи? 무조건 믿어야 되는 거예요? Безусловно, верить тогда нам нужно. 그러한 질문에 하나님께서는 대답해 주십니다. На этот вопрос Господь отвечает так. 자, 신명기 18장 21절로 22절에 보면 Второзаконие, 18 глава, с 21 по 22 стихи. Пожалуйста. Я прочитаю. «Если скажешь в сердце твоем, как мы узнаем слово, которое не Господь говорил? Если пророк скажет именем Господа, но слово то не сбудется и не исполнится, то не Господь говорил сие слово, но говорил сие пророк по дерзости своей, не бойся его». 누군가 마음 가운데 이렇게 생각을 하는 겁니다. Некий человек задумался в сердце своем. 이게 하나님의 말씀인지 아닌지
어떻게 알 수가 Как мы 있습니까? можем узнать о том, что действительно ли это слово является Божьим словом или нет? 거기에 대해서 하나님은 분명히 대답해 На 주십니다. этот вопрос Бог отвечает так. 만일 선지자가 있어서 여호와의 이름으로 말한 일에 증언도 없고 성취함도 없으면 이는 선지자가 방자히 행한 말이 그의 말을 두려워하지 말라라고 하셨죠. Если пророк скажет именем Господа, но слово сие не сбудется и не исполнится, тогда не бойся его. 하나님의 말씀은 하나님의 말씀이니까 무조건 믿으라고 하는 것이 아닙니다. Здесь, если говорится это Слово Божие, но из-за того, что вам говорят, что это Слово Божие, безусловно, верить тоже нельзя. 성경이 정말로 하나님의 말씀이라면은 믿을 만한 증거가 분명히 있다라는 것입니다. Тогда, если слова, записанные в этой книге Библии, являются истинными, конечно же, для подтверждения этих слов нужны определенные доказательства. 특별히 증언과 성취함을 이야기하고 있습니다. Это исполнение и доказательства также. 증언은 무엇이죠? Что такое доказательство? 이전에 일어났던 일들에 대한 증거입니다. Это определенные доказательства о том, что происходило, что произошло в прошлом. 사람은 지나간 과거를 알아가는 데 있어서 한계가 있습니다. Когда человек изучает прошлую историю, 그렇다면 하나님이 이 세상을 창조하셨고 인간의 역사를 시작하셨다라면 если Господь на самом деле является тем, который сотворил этот мир и создал его, 인간이 알지 못했던 과거에는 어떠한 일들이 있었고 тогда до сотворения человечества, до сотворения человека, какие дела происходили? 정말로 창조주라면 Если он действительно является Творцом, 인간의 역사가 어떻게 시작되었는지를 말할 수 있어야 된다. он должен показать, каким образом началась история человечества. 그리고 말만 하는 것이 아니라 И не только лишь словами это 거기에 говорить, 따른 분명한 증거가 남아 있어야 но 되겠죠. к этим словам должно быть прилеплено определенное доказательство. 그리고 성취함이 있어야 된다라고 И 했습니다. должно быть исполнение. 성취함이 무엇일까요? Что такое исполнение? 일어나지 않은 일에 대해서 미리 기록한 다음에 그것대로 기록한 대로 이루어지는 것을 말을 하는 것이죠. Также и пророчество. Что такое пророчество? Это те слова, которые записаны, которые в будущем сбудутся. 성경은요. В Библии. 하나님이 보시는 인류의 역사입니다. Библия – это история всего человечества перед Господом. 성경의 시작은 Начало Библии. 태초에 하나님이 천지를 창조하셨다라고 시작을 합니다. В начале, как записано в этой книге, в начале Бог сотворил небо и землю, сказано. 그리고 요한계시록 끝에 보면 А в самом конце этой 이 Библии, 세상이 어떻게 끝나는지 каким образом этот мир завершит свое существование? 그리고 영원한 천국과 지옥은 어떠한 곳인지 Ад и рай, он каков? 그것을 말하고 성경은 끝이 나게 됩니다. Эти самые факты, говоря об этом, Библия завершается. 이 성경을 보면 Если мы рассмотрим эту 이 Библию, 세상이 어떻게 시작돼서 этот мир каким образом начал свое 이 существование? 세상이 어떻게 끝나는지 인류의 모든 역사가 다 기록되어 И 있습니다. каким образом он завершит свое существование, об этом во всем записано в этой книге. 그럼 이 중간에 기록되어 있는 것은 무엇일까요? Тогда что же находится посередине этой книги? 수많은 사건들이겠죠. Там большое количество событий. 그렇다면 정말로 성경이 하나님의 말씀이라면 И если действительно Библия является книгой Божией, 정말로 성경이 사실이라면 если действительно Библия является истиной, 우리는 무엇을 해보면 될까요? что нам нужно тогда сделать? 확인만 해보면 돼요. Нужно рассмотреть. 성경대로 정말로 인류의 역사가 흘러왔는지 Действительно ли, как сказано в этой книге Библии, история человечества протекла тем же самым путем? 성경 그대로 역사 가운데 모든 것들이 나타났는지 Действительно ли, как записано в Библии, история человечества так и было, так и прошло? 단순히 확인만 해보면 되는 거예요. Нам нужно просто лишь рассмотреть вместе с вами. 근데 성경이 사실입니다. Но если Библия окажется истиной, 그럼 하나님이 살아계신 것이 맞는 거잖아요. тогда и определенно Бог, который здесь записан, Он живой, 그렇지 существует. 않습니까? Не так ли это? 그것을 좀 확인을 해보는 시간을 갖도록 하겠습니다. Мы сегодня проведем время для того, чтобы рассмотреть эти самые вещи. 인류의 역사를 주관하시는 하나님이십니다. Господь, который сотворил всю эту землю и вселенную. 이 세상이 어떻게 시작되어서 어떻게 끝나는지 모든 것을 기록해 주신 하나님이십니다. Это Господь, который от начала до конца этого мира записал, что будет происходить в этом мире. 오늘은 특별히 증언, 지나간 역사를 통해서
Сегодня через определенные доказательства, через пророчество мы вместе с вами будем рассматривать, 성경이 사실인지, действительно ли Библия является истинной книгой. 그리고 하나님이 정말로 살아 계시는지 살펴보도록 하겠습니다. Действительно ли Бог является живым Богом? На этот счет мы вместе с вами сегодня рассмотрим. 아까도 말씀드렸지만 Как и до этого я вам сказал, 성경을 펼치자마자 창세기 1장 1절에 나오는 성경 구절이 무엇이죠? первая страница, самый первый стих, записанный в этой книге, как я вам сказал, каков он? Какой он? 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라. Вначале сотворил Бог небо и землю. 그 말씀이 나오고 식물과 동물을 만드시고 После этих слов там сказано, что он начал сотворение животных, растений. 그리고 마지막에 최초의 사람 두 사람을 만든 사건이 기록되어 И в 있습니다. конце записано событие, событие о том, что Господь создал двух людей в этом мире. 자, Первых. 사도행전 17장 26절에 보면 Деяние 17 глава 26 стих. 하나님께서 인류의 모든 족속을 한 혈통으로 만드셨다라고 되어 있습니다. Здесь сказано, от одной крови он произвел весь род человеческий. 모든 인류가 한 아담의 후손이고 한 피라라고 기록하고 있습니다. Здесь говорится, что мы являемся все люди этого человечества являются потомками одного человека, Адама. 성경에서는 우리 모두의 근본적인 조상이 아담과 하와라고 이야기를 하고 있습니다. Библия говорит нам о том, что все наши предки и все человечество распространилось от двух людей. Это от Адама и Евы. 이 말이 사실일까요? Действительно ли вот это слово, истина ли? 진화론으로 생각하면은 이 말은 사실이 아니죠. Если вы верите в теорию эволюции, тогда это слово противоречит ему. 자, 인류의 모든 혈통이 한 혈통인지 아닌지 확인하기 위해서는 우리가 혈액형이라는 것에서 잠깐 생각해 볼 필요가 있습니다. А для того, чтобы мы вместе с вами могли рассмотреть, действительно ли мы являемся предками одного только лишь человека, мы вместе с вами должны рассмотреть некие факты. 모두 혈액형을 가지고 계시죠? У каждого есть генетика, у каждого человека есть генетические данные. 혈액형을 처음으로 발견한 사람이 누군 줄 아십니까? И также есть группа крови, обязательная группа крови. Кто первый человек, который открыл эту группу крови? 바로 이 카를란트 슈타이너라는 박사라는 사람인데 Карл Ланштейнер. 이 혈액형을 발견해서 노벨상까지 받은 사람이에요. Он был человеком, который обнаружил группу крови человеческой и получил Нобелевскую премию за это. 이 사람이 오스트리아 사람인데요. Он австралиец. 참 이 돈의 얼굴까지 들어갈 정도로 유명한 사람입니다. Действительно, он настолько знаменитый человек в своей стране, что его даже напечатали на валюте. 이 사람이 이제 혈액형을 발견해서 노벨상까지 탄 사람입니다. Он был человеком, который обнаружил группу крови человеческой и получил через это Нобелевскую премию. 우리가 잘 알고 있듯이 사람의 혈액형은 A형, B형, AB형, O형 네 가지로 분류가 되게 되죠. Как мы вместе с вами хорошо знаем, группа крови человеческой делится на 3 подгруппы, на 4 подгруппы. 그런데 혈액형을 발견하고 나서 밝혀진 사실이 있습니다. Но после того, когда обнаружилась группа крови человеческой, за этим фактом также еще один новый факт обнаружился. Одна истина. 멘델의 유전 법칙에 따라서 부모님으로 받은 혈액형은 절대로 변하지가 않습니다. В соответствии с генетическими законами Менделя, группа крови, которая унаследована от родителей, она не меняется. 근데 이 혈액형을 통해서 딱 추적해 보니까는 위로 쭉 올라가 보니까는 최초의 두 사람이 나올 수밖에 없다라는 거예요. Но когда через группу крови человеческой, через вот этот факт открытия расследуешь, идешь по ступени человеческой, только лишь 2 человека 그리고 появляются. 반드시 남자와 여자가 나올 수밖에 없다라는 겁니다. И через это также опубликовано такое, что понято такое, что обязательно должны быть мужчина и женщина. 그리고 이 남자와 여자의 혈액형이 A5형, B5형이면은 Если группа крови женщины АО и БО, 그 밑에 모든 자손들은 지금과 같이 4개의 혈액형을 가질 수밖에 없다라고 합니다. тогда все дети, которые рождаются от этих людей, у них у всех будет 4 подгруппы крови. 왜 하나님께서 이 혈액형을 다 4개로 놔두셨을까요? Но почему же тогда Бог сделал таким образом, что у человека 4 подгруппы крови? 최초의 사람이 두 사람이다라는 그 사실을 사람들이 안 믿을까 봐. Может, не поверили бы люди
не поверили бы люди, что человечество произошло только лишь от двух людей. 그것을 이제 증명해 보여주시려고 혈액형이라는 것을 이제 만들어 주셨잖아요. 그렇죠? Господь создал нам такой фактор, как группа крови, для того, чтобы через этот факт мы могли действительно посмотреть, что человечество произошло из двух людей. 자, 이거 영상 한번 보시겠습니다. Давайте вместе рассмотрим одно видео. Этот факт был обнаружен благодаря развитию науки. Отслеживая ДНК всех людей во всем мире, только одна женщина, то есть мать, с которой все начиналось. Давайте вместе посмотрим на митохондриальную Еву. 99,5% вашей ДНК он содержится в ядре клетки человека. Строки, зашифрованные информацией, содержат секреты человеческого тела. Проще говоря, это человеческий проект. Мы получаем половину этой ДНК от матери, а другую половину от отца. Однако, поскольку они смешаны, невозможно точно узнать, от кого они получены. Но митохондриальная ДНК другая. Эта митохондриальная ДНК наследуется только от матери. Ученые утверждают, что митохондриальная ДНК практически не меняется. Это становится доказательством, которое можно использовать для понимания генеалогии человека. Кроме того, вы даже можете посмотреть на происхождение человечества. Теперь посмотрим на схему. Как видите, эти митохондрии в моем теле от моей мамы. Митохондрии моей матери пришли от бабушки по материнской линии. Таким образом, если мы проследим до прапрапрабабушки и дальше, вы сможете встретить митохондриальную Еву, начало человечества. Вот почему мы, казалось бы, люди, во всем мире кажутся очень разными снаружи, культурно живущие по-разному, но с генетической точки зрения это история о том, что все мы одна семья. Итак, изучение этой митохондриальной ДНК началось в 1987 году. Ученые из Беркли начали работать над митохондриальной ДНК. Эти ученые живут в разных странах мира. Было взято и сравнено 147 образцов митохондриальной ДНК. Однако результаты этого исследования были потрясающими. Во всем мире разные страны, далеко друг от друга, разные расы, живущие в разных регионах. Исследования показывают, что все началось с одной женщины. Ученые не могли понять результаты до такой степени, что их было трудно принять, потому что в их головах был предрассудок теории эволюции. Когда они думали об этом, если теория эволюции верна, должен получиться противоположный результат. Однако актуальные результаты исследований показывают руку творения человечества. Итак, в академических кругах первая мать всего человечества в мире получила название митохондриальная Ева. 인류의 모든 족속을 하나님이 만드사 온 땅에 거하게 하시고 Сотворивший все это небо и землю, всю эту землю Господь, 모든 족속을 한 혈통으로 만드셨다라는 이 말씀이 사실이잖아요. 그렇죠? то слово, которое мы вместе с вами прочитали, что Бог соединил все народы человечества все единое, все человечество из одного рода, это является правдой. 자, 인류 역사의 시작을 좀 살펴보도록 하겠습니다. Давайте мы вместе посмотрим начало истории человечества. 하나님께서 아담과 하와를 창조하시고 그 사람을 두신 곳이 에덴 동산입니다. Когда Господь создал первых людей человечества, Адама и Еву, Он поместил их вместе, называемое Эдемским садом. 하나님이 동방에 에덴 동산을 만드시고 거기에 아담과 하와를 두셨습니다. И насадил Бог рай в Эдемском саду на востоке и поместил там человека, Адама и Еву. 근데 많은 사람들이 에덴 동산을 신화나 전설이라고 생각을 많이 해요. Но многие люди считают, что Эдемский сад это какая-то история, какая-то сказка. 교회 다니는 사람들도요. 에덴 동산 이야기 하면은요. 전설, 신화 이렇게 이야기를 하는 사람들 많아요. Даже те люди, которые ходят в церковь, когда им говоришь об Эдемском саде, они утверждают о том, что это место, это сказка какая-то. 성경에는 신화나 전설이 없습니다. Сказок и каких-то рассказов в Библии
Конечно же, нет. 오직 사실만이 기록되어 있습니다. Только лишь истина записана в книге Библии. 신화나 전설이라고 한다면 성경은 하나님의 책이 아니죠. Если здесь какие-то рассказы или какие-то истории просто записаны, конечно же, это неправильная книга. 아버지의 말씀은 진리라고 했습니다. Сказано здесь, что слово Отца нашего истина. 진리라는 말이 결국엔 사실이죠. Истина является истинное слово. 성경에 기록된 모든 말씀은 사실입니다. Все слова, которые записаны в этой книге, являются истинными словами. 자, 창세기 1장은 Бытие 2 глава. 하나님이 천지를 창조하신 것에 대한 기록입니다. Это в этой книге записывается о сотворении мира. 그리고 창세기 2장은 인간의 역사가 에덴 동산에서 시작됐다라고 이제 말을 하고 И 있습니다. в Бытие во 2 главе говорится, каким образом начиналась история жизни человеческой и в какой местности. 에덴 동산이 정말로 있었을까? Действительно ли Эдемский сад существовал? 있으면 어디에 있었을까? Если он существовал, на каком месте тогда? 성경은 에덴 동산이 어디에 있는지 정확하고 구체적으로 말씀을 하고 있습니다. Об этой местности четко описывается в самой Библии. 에덴 동산이 어디에 있었냐면 Где же был Эдемский сад? 에덴 동산에는 4개의 강이 흘렀다라고 기록이 되어 있습니다. Там сказано, что орошали эту землю 4 реки. 여기 보시면은 강의 이름이 기록되어 있고 Здесь записаны имена рек. 그리고 그 지역의 특징을 기록하고 И 있습니다. также говорится, какие местности те или иные реки обтекали. 그 지역의 이름도 기억하고 있어요. И местности, вот имена местностей сказано здесь. 구체적이죠. Это очень точное пояснение. 구체적이라는 것은 무엇을 나타냅니까? Если есть точное пояснение, координаты, 알아볼 수 있다라는 거예요. это говорит нам о том, что мы можем узнать. 성경에 에덴 동산이 있었다라고만 하면은 알아볼 수 있는 어떤 근거가 없어요. Если бы в Библии было записано, что Эдемский сад был, и на этом все, тогда бы не было нам возможности и пути рассмотреть как-то. 하지만 узнать о нем. 하나님께서는 에덴 동산에 대해서 구체적으로 성경에 기록해 주셨고 Но Бог нам дает подробную информацию и также возможность, через которую мы можем рассмотреть. 또 그것을 우리가 알아볼 수 있도록 해주셨습니다. И Он также дал нам возможность через это поверить в нее. 무조건 믿으라고 하시는 것이 아니라 Он не говорит безусловная верь. 알아볼 수 있는 근거를 주시고 믿으라고 말씀을 하시는 거예요. В первую очередь Он дает доказательства, через которые человек может, рассмотрев, потом поверить. 첫 번째 강은 비손입니다. Первая река это Фисон, 두 번째 강은 기온입니다. вторая река Гихон, 세 번째는 히데겔입니다. третья река Хидекель, 네 번째 강은 유프라테스입니다. четвертая река Ефрат. 지금 현재 우리 시대에는 첫째 강과 둘째 강은 존재하지 않습니다. В сегодняшний день третья и четвертые реки не существуют на Земле. 하지만 셋째 강과 넷째 강은 지금도 지구상에 존재하고 있는 강이지요. То есть первые и вторые реки сейчас не существуют на этой Земле, но третьи и четвертые реки также протекают на сегодняшний день. 그리고 이 네 강이 만나는 지점이 에덴 동산이었었다라고 성경에서는 정확하게 말씀을 하고 И 있습니다. говорится так, что где третья и четвертые реки встречаются с друг другом, там является местность 오늘날의 Эдемского 중동 сада. 지역입니다. Сегодняшний Ближний Восток это. 자, 여기 지도가 있습니다. Здесь вот карта. 자, 여기 보시면은 사우디가 있고 Здесь Саудовская Аравия, 터키가 있고 это Турция, 이라크가 있죠. здесь Ирак, 그리고 여기는 이집트가 있고 здесь Египет, 시리아가 있습니다. и здесь Сирия. 자, 보시면 Если 지금 посмотрите. 현재 티그리스 강이 지금도 흐르고 있습니다. И 여기에. эта река Тигр до сих пор протекает. 그리고 유프라테스 강도 흐르고 있어요. Также и Ефрат до сих пор протекает. 근데 첫째 강과 둘째 강은 지금은 흐르고 있지 않습니다. Но первые и вторые реки сейчас они не протекают. 티그리스 강과 유프라테스 강은 현재에도 존재를 하는데 사라진 비손, 기온, 첨단과학이 밝혀냈다라고 합니다. Реки Тигр и Ефрат существуют даже сегодня, но исчезнувшие реки Фисон и Гихон обнаружены. 미국 우주 왕복선이 고대 강줄기를 찾아냈다. Обнаружены передовой наукой, американский космический челнок обнаружил древние реки. 요즘엔 과학이 발전했잖아요. Сейчас вот передовая наука, она развивается. 그러니까 이 지역을 우주 왕복선이 하늘에서 쭉 지나가 본 거예요. И также этот космический челнок, он пролетал над этой местностью. 그리고 그 밑으로 레이저를 쏴봤습니다. И также он лазером фотографировал, что находится под землей. 근데 그러니까는 그 밑에 큰 강이 흘렀던 물줄기를 발견하게 된 거예요. Через эти снимки они обнаружили остатки рек, которые раньше протекали, которые осушились. 자, 모래 밑을 찍으면 강줄기가 나오는 겁니다. Когда они сфотографировали, что находится под землей, там до сих пор остались
следы этих рек. 그러니까 이렇게 강줄기가 화석으로 발견이 된 거예요. Таким образом, они нашли эти реки. 여기는 실제로 티그리스 강이고 Это река Тигр, на 여기- данный момент 여기는 протекающая. 유프라테스 강이죠. И также река Ефрат. 여기 비송강과 기욤강이 흔적이 남아 있었습니다. А здесь осталось место, где раньше протекали реки Фисон и Гихон. 그리고 성경 말씀대로 네 강줄기가 만나는 지점이 에덴 동산입니다. И как в Библии было сказано, в той местности, где пересекаются эти реки, в той местности был и Эдемский сад. 에덴 동산은 메소포타미아에 있었다. Эдемский сад был в Месопотамии. 이거는 과학 잡지입니다. И это действительно научно доказанный факт. 과학 잡지에서 에덴 동산은 메소포타미아에 있었다라고 이제 발표를 했어요. Также научно доказанный факт заключается в том, что Эдемский сад был в Месопотамии, говорят они. 메소포타미아는 다 아시겠지만 인류 최초의 문명입니다. Месопотамия. Вы, наверное, хорошо знаете, что такое Месопотамия, но Месопотамия — это первая история человечества. Откуда пошла история 우리가 학교에서 человечества? 배우잖아요. Мы же в школе вместе с вами 우리 изучаем. 인간의 역사가 어디서 시작됐냐? 메소포타미아 문명에서 가장 먼저 시작됐다. 학교에서 배우는 내용입니다. Это тот смысл, тот факт, который мы изучаем вместе с вами в школе. Когда мы спрашиваем, где начиналась история человечества, нам говорят с местности Месопотамии. 자, 그런데 성경에서 말하는 인류 문명의 시작과 이 세상에서 말하는 인류 문명의 시작이 같습니다. Но начало человеческой истории, записанное в Библии, и начало истории человеческой в книжках этого мира, они одинаковые. 자, 성서 속 에돔 동산은 바로 이곳 Тот Эдемский сад, который написан в Библии, находится здесь. 메소포타미아 문명과 페르시아만이 있는 지역입니다. И это в Персидском заливе. Вот. 자, 에덴 동산은 지금의 페르시아만. Райский сад теперь в Персидском заливе. 자, 이곳이 지금 비송강. 야, 일단- 이곳이 히데겔, 티그리스. Хидекель. 히데겔. Хидекель, река Хидекель. 자, 이곳이 유프라테스. И это река Ефрат, до сих пор протекают. 그리고 이것이 비손. А это река Фисон. 그리고 이것이 기온. Четвертая река Фисон. 그리고 이 네 개의 강이 만나는 지점이 에덴 동산입니다. И местность, где пересекаются эти реки, местность Эдемского сада. 자, 근데 지도를 보시면은요. Если мы в карте посмотрим, 에덴 동산 생각하면은 무엇이 가장 떠오르십니까? когда мы задумываемся об Эдемском саде, что же в первую очередь нам в мысли приходит? 물도 많고 푸릇푸릇하고 먹을 것도 많고 Райский- 뭐 천국 같은 뭐 그런 곳이 떠오르잖아요. 그렇죠? Эдемский сад сказан как райский сад, это как много воды, много растений, много пищи, и там действительно красиво. 근데 지도를 보면은요. Но если мы посмотрим на карте, 이 지역은 물이 하나도 없어요. в этой местности нету ни одной воды, ни одних 사막입니다. рек. Это пустыня. 풀도 없고 나무도 잘 찾아볼 수가 없어요. Нету деревьев и растений трудно найти в этой местности. 그런데 Но 이 지역에 있는 벽화들을 살펴보면은요. если посмотрим скрижали, фрески, которые находятся на этих 이런 местностях, 벽화들이 많이 있습니다. вот такие картинки на камнях есть. 자, 배를 타고 사냥을 하는 모습이죠. Это образ того, когда человек на лодке охотится. 배가 있다라는 증거는 물이 있었다라는 이야기잖아요. Да, картинка лодки — это обозначение того, что раньше здесь была вода. 그리고 많은 동물들의 그림들이 남아 있습니다. И также остались многие рисунки животных, 근데 которые 굉장히- были сделаны на той местности. 굉장히 사실적이에요. И это действительно очень правдоподобно нарисовано. 이게 뭘까요? Это что такое? 코끼리 엉덩이. Это задняя часть слона. 맞죠? 네. 자, 기린이고 Это жираф, 요거는 타조 같아요. страус. Это страус. 굉장히 사실적이죠. Действительно очень реалистично нарисовано, да? 보지 못하면은 그릴 수가 없는 걸 거예요. 그렇죠? И это те фотографии, которые нельзя нарисовать, не видя вживую этих животных. 근데 이런 벽화가 그 지역에 많이 있어요. Но такие животные были в этой местности очень много. 그리고 또 한 가지 특징이 뭐냐면 И еще одна особенность. 사막인데 이런 토기가 많아요. Это пустыня, но вот таких глиняных кувшинов очень много. 토기가 뭔지 아시죠? Знаете, что такое глиняная посуда? 진흙으로 만든 거잖아요. Они глиной делаются. 근데 진흙으로 만든 거는 물이 있어야지 만드는 거란 말이에요. 그렇죠? Но если для того, чтобы сделать эти кувшины, нужна вода, нужна глина. 사막에는 смешивать. 진흙이 없어요.
Но в пустыне не бывает глины. 근데 사막에서 이렇게 토기가 나온다라는 것 자체가 이상해요. Но очень интересно и непонятно, почему же в пустыне находят столько же глиняных посуд. 그리고 이게 중동 지역에서 가면은 가장 흔히 볼 수 있는 на무 화석입니다. И также это необычное явление в Ближайшем Востоке, это ископаемые деревья. 두드리면 쇳소리가 나요. Если постучать на них, вот такой звук идет. 20m, 30m 이래요. 20 метров, 30 метров, они очень большие. 너무 무거워서 옮길 수가 없어요. Из-за того, что они намного очень тяжелые, и их нельзя даже перенести, либо унести с собой. 제가 이라크를 가본 적이 있는데 У меня было такое, что я побывал в Ираке. 진짜 사막에 이런 것들이 많이 있었어요. Действительно, в Ираке в пустынном месте были вот такие много деревьев валялось. 못 가져와서 그렇지 중동 지역을 가신 분들은 모두가 아실 거라고 생각을 합니다. Но из-за того, что, может, вы и не принесли оттуда куски этого дерева, но если кто находился в Ближайшем Востоке, наверное, вы видели. 자, 이런 커다란 나무 화석이 많이 있다라는 것은 무엇을 나타내죠? Что же обозначает то, что очень много таких аспектов, таких вещей там находятся в пустыне? 옛날에는 여기가 사막이 아니었다라는 것을 이제 나타내 주는 거죠. Через это мы можем вместе с вами понять, что эта местность раньше была не пустынной. 이제 그것이 이제 고고학적으로 이제 확인이 И 되었습니다. это археологически подтверждено действительно. 이 에덴 동산은 이와 같았을 것 같아요. Эдемский сад, наверное, был похож на такую местность. 가장 아름다운 것으로 하나님께서 채워주셨고 Потому что Господь насадил туда самое прекрасное. 가장 좋은 것들이 가득했었던 곳이었을 겁니다. Это местность, в которой была преисполнена прекрасное все. 하나님이 여기에 아담과 하와를 두셨어요. И в эту местность поместил Господь Адама и Еву. 하나님이 아담과 하와를 만드시고 그들이 살 수 있도록 에덴 동산을 지어주셨습니다. После того, когда Господь сотворил Адама и Еву и поместил их в местность, Эдемский сад. 성경에 보면 여호와 하나님이 흙으로 사람을 지으시고 생기를 그 코에 불어 넣으시고 나서 그 사람이 이제 생명이 됐다라고 말씀을 하고 Бытие, 있습니다. 2 глава, 7 стих, сказано, «И создал Господь Бог человека из праха земного, и вдунул в его дыхание жизни, и стал человек душой живою». 자, 이와 같이 됐겠죠? Таким образом. 이게 무슨 말이냐면 Это что за слово? 사람을 만드시고 하나님 안에 살아있는 영을 주신 거예요. После того, когда Господь сотворил из глины земной человека, вдунул в него душу живую. 처음에 아담의 영은 살아있는 영이었습니다. Вначале, когда Господь сотворил Адама, у него была душа живая. 그리고 에덴 동산에 있는 모든 것을 다스릴 수 있도록 하셨어요. И Он сотворил и сделал так, чтобы Он мог управлять всем, что находилось в этом Эдемском саду. 근데 문제는 Но проблема. 하나님께서 모든 것을 다 허락해 주셨는데 Господь позволил все в этой местности. 딱 한 가지, Но только одно. 딱 한 가지만 Но 금지하셨습니다. только одно Он запретил. 무엇이죠? Что это? 에덴 동산에 있는 선악을 알게 하는 나무의 실과는 먹지 말아라. Из дерева познания добра и зла, которое находилось внутри этого Эдемского сада, из плодов их не вкушать, Он сказал. 그 나무의 열매만은 먹지 말도록 금지하셨습니다. Он запретил только лишь одно, не есть из плодов этого дерева. 근데 사단이 뱀을 통해서 하와를 유혹했습니다. Но дьявол, воплотившись образ змея, он обольстил Еву. 이 선악과를 먹으면은 하나님처럼 될 수 있어. Если ты из плодов этих вкусишь, ты станешь как Господь. 어떻게 됐을까요? Что она сделала? 우리 하와가 그것을 먹어버렸어요. Ева, она вкусила этот плод. 자기만 먹으면 되는데 Могла и сама только скушать. 또 아담한테 가가지고 Но пошла и к Адаму. 야 너도 보고 봐. На, попробуй. 아담이 어떻게 했을까요? Адам что сделал в свою очередь? 아담도 같이 먹고 말았어요. Адам тоже съел. 그러자 아담도 이 선악과를 먹고 하나님 앞에 범죄했습니다. Тогда Адам и Ева, после того, когда они скушали этот плод, они совершили непослушание перед 하나님께서는 Господом. 말씀하셨습니다. Господь сказал им, 이 선악과를 먹지 말라라고 하셨어요. не вкушать из плодов познания добра и зла. 선악과를 먹는 날에는 정령 죽을 것이다. Ибо в день, в который ты вкусишь от него, смертью умрешь. 근데 아담과 하와가 그 말씀을 어겼어요. Но Адам и Ева переступили через это слово, не исполнили его. 그리고 먹었어요. Они ослушались и они съели. 그런데 하나님이 먹으면 어떻게 된다라고 그랬죠? Но как Господь сказал, когда они вкусили, когда они съели бы этот плод, что с ними бы произошло? 정령 죽으리라.
смертью умрешь, сказал Господь. 근데 아담과 하와가 죽었습니까? 안 죽었습니까? Но Адам и Ева, они умерли или нет? 안 죽었어요. Они не умерли. 하나님 거짓말하셨나 그러면은? Тогда Господь обманул? 아니에요. Нет. 그런데 죽었어요. Но они умерли. 육신이 죽은 것이 아니라 Но умерло не их тело. 그 안에 아담 안에 하나님께서 산 영을 주셨는데 Господь вначале дал Адаму душу живую. 그 아담이 범죄함으로 말미암아 산 영이 죽게 되었어요. Но через непослушание Адама его душа живая превратилась в душу мертвую. 죄로 말미암아 하나님과의 관계가 끊어져 버리게 된 거예요. Из-за последствий греха отношения между человеком и Господом разрушились. 이것이 인류 최초의 죄에 대한 심판입니다. Это первый суд над первым грехом 이 человечества. 죄에 대한 심판으로 말미암아 이 땅도 저주를 받았습니다. Через это непослушание и сотворение греха также земля получила проклятие. 인간이 범죄함으로 말미암아 이 에덴 동산이 땅으로 들어가게 되었어요. Через непослушание человеческое, ослушание человека, эта местность Эдемского сада была неизвержена под землю. 성경에서는 아담과 하와가 하나님 앞에 범죄함으로 인해서 에덴 동산이 심판받고 땅 속으로 들어갔다라고 기록되어 있습니다. В Библии записано, что из-за непослушания Адама и Евы этот Эдемский сад был неизвержен в землю, то есть погружен в землю, утоплен. 아담은 모든 사람들의 조상입니다. Адам является предком всего человечества. 근데 아담의 영이 죽은 영이 되었기 때문에 Из-за того, что у Адама была душа мертвая, 아담의 후손으로 태어나는 모든 영은 어떻습니까? все люди, которые 모든 рождались 인류는 от 어떻습니까? все человечество, которое произошло от Адама, с какой душой тогда рождаются? 엄마 뱃속에서부터 죽은 영으로 태어나게 되는 거예요. Уже в утробе своей матери зарождаются с мертвой душою. 아담과 하와의 영이 죽음으로 말미암아 Посредством того, что у Адама душа его умерла, 온 세상 사람들의 영이 죽은 상태로 태어나는 것입니다. теперь люди всего человечества рождаются в состоянии мертвой души. 그래서 기록되어 있기를 И как записано, 읽어주세요. вот я в беззаконии зачат, и во грехе родила меня мать моя. 저가 죄악 중에 출생하였으며 모친이 나를 죄 중에 나를 잉태하였나이다. Я в беззаконии зачат, и во грехе родила меня мать моя, сказано здесь. 우리가 언제부터 죄인으로 태어나는 것입니까? Мы с какого момента рождаемся грешниками? 사실은 엄마 뱃속에서부터 죄인으로 태어나게 되는 거예요. Мы уже зарождаемся в утробе своей матери грешниками. 영이 죽었다라는 것은 Что же обозначает слово «мертвая душа»? 하나님 앞에 하나님 앞에 그 운명이 죄인이라는 것을 이야기를 하는 것입니다. Это слово обозначает, что судьба этого человека быть греховным уже перед Господом. 그래서 사람은 태어날 때부터 죄인으로 태어날 수밖에 없는 거예요. И с момента рождения человек рождается греховным уже. 그래서 죽은 영으로 태어나기 때문에 반드시 사람은 거듭나야지만 하나님의 나라를 볼 수 있다라고 예수님께서 말씀하셨습니다. И из-за того, что человек рождается с мертвой душою, у него судьба заключается в том, чтобы родиться свыше, только тогда он сможет действительно наладить отношения с Господом. 그래서 이번 집회를 하는 겁니다. Поэтому мы проводим этот семинар. 누가 천국에 갈 수 있을까요? Какой человек может попасть в рай? 교회 열심히 다니면 천국 갈 수 있을까요? Если вы усердно будете ходить в церковь, сможете попасть в рай? 하나님 열심히 믿으면 천국 갈 수 있을까요? Усердно будете верить в Господа, сможете попасть в рай? 헌금 열심히 하고 착한 일 많이 하면 천국 갈 수 있을까요? Будете много пожертвований приносить, десятины приносить, будете много добрых дел делать. Такими вещами сможете ли вы попасть в рай? 그렇게 해서 천국 간다라는 말은 성경에 그 어디도 없습니다. Но нигде, ни в одном месте в Библии не написано, что такими делами возможно попасть в рай. 누가 천국 갈 수 있을까요? Кто же сможет тогда попасть в рай? 예수님께서 말씀하셨습니다. Иисус сказал такие слова. 사람이 거듭나지 아니하면 하나님의 나라를 볼 수 없다라고 하셨습니다. Если кто не родится свыше, не сможет увидеть Царствие Божие, он сказал. 거듭나지 않으면 하나님의 나라를 볼 수 없다라고 하셨습니다. Сказал, что если не родишься свыше, кто не родится свыше, не сможет увидеть Царствие Божие. 우리는 반드시 성경에 있는 기록되어 있는 대로 거듭나야지만이 하나님의 나라를 볼 수가 있는 것입니다. Только тогда, как записано в этой книге, мы родимся свыше, только тогда мы сможем приобрести возможность увидеть Царствие Божие. 그래서 이런 집회를 하는 겁니다. Поэтому мы проводим этот семинар. 이런 성경 강연을 통해서 참된 거듭남을 알게 되실 겁니다. Через этот библейский семинар вы сможете понять, каким образом мы можем родиться свыше. 자, 그런가 하면은 에덴 동산에 가면은 에덴 동산이 발견될 지역에서는
이제 석유가 굉장히 많이 나옵니다. И также в местности, в районе, где был обнаружен Эдемский сад, на нынешний период очень много месторождений нефти. 전 세계 석유의 한 70%가 여기서 나온다라고 해요. 70% мировой нефти добываются именно в этой местности. 자, 그런데 아시다시피 이 지역은요 사막이에요. Но, как вы знаете уже, это место пустынное, это там пустыня только. 노란색 보이시죠? Видите желтые? 다 사막이에요. Вся пустыня. 그런데 석유가 모래가 녹아가지고 석유가 생기는 것이 아니잖아요. Но нефть из-за того, что песок плавится, из-за плавления песка же не создается нефть. 석유가 어떻게 생기는 줄 아십니까? Знаете, каким образом преобразовывается нефть? Как она создается? 생물의 사체를 통해서 석유가 Нефть 생긴다고 합니다. добывается подземным теплом. Нефть добывается, это органика живых существ. 생물이 땅 속에 가라앉고 그 가운데 흙이나 모래가 덮여요. Когда органика погружается в землю, сверху нагружается еще земля от давления. 그리고 압력과 열에 의해서 그 안에서 석유가 나타나게 되는 것입니다. Когда под давлением и под температурой оно создается в процессе этих факторов создается нефть. 모래가 녹아가지고 석유가 되는 것이 아니에요. Из-за того, что там песок плавится, из-за плавления песка нефть не создается. 그런데 왜 이 지역이 세상에서 가장 많이 석유가 나오냐라는 거예요. Но почему же в этой пустынной тогда местности самое большее добывается нефти? 근데 성경에서는 분명히 Но в 말씀하셨죠. Библии также сказано об этом. 에덴 동산을 지하로 내려가게 하셨다. Сделал так, чтобы Эдемский сад был неизвержен под землю. 그거 말고는 설명할 길이 없습니다. Другого пути объяснения нету. 자, 성경에 기록되어 있는 에덴 동산은 사실인가? Был ли на самом деле Эдемский сад, в котором проживал первый человек? 세 가지 증거가 있죠. 3 доказательства. 역사적인 증거가 있고, Исторические доказательства, 그리고 지리적인 증거가 있고, географические доказательства 고고학적인 증거가 и 있습니다. археологические доказательства. 성경에 기록된 에덴 동산은 사실입니다. Эдемский сад, который был записан в Библии, он является истиной. 신화나 전설이 아니에요. Это не сказка и не какой-то рассказ. 에덴 동산 이후에 И также после Эдемского сада. 또 창세기 6장에 보면은 Если мы посмотрим Бытие 하나님께서 6 이 главе, 세상을 물로 심판하신 사건이 기록되어 있습니다. в Бытие 6 главе есть событие, когда Господь судил этот мир потопом. 이제 아담의 후손이 점점 많아져서 이 세상에 사람들이 많이 이제 생기게 되었어요. Из-за размножения потомства Адамова численность людей в этом мире все больше и больше увеличивалась. 근데 문제는 시간이 지나가면 지나갈수록 이 세상에 죄가 가득 쌓이게 되는 거예요. Но проблема заключалась в том, что насколько больше увеличивалась численность людей, настолько и больше с промежутком времени увеличивался грех. 근데 이 세상에 죄가 너무 가득 차서 하나님이 심판 안 하면 안 될 정도까지 죄가 가득 차버리게 된 겁니다. Настолько этот грех восполнился, что Господь не мог не судить. Настолько люди погрязли в этих грехах уже. 창세기 6장에 В 보면 Бытие 6 главе, 이 세상의 죄악이 관영했다라고 기록되어 있으며 что великое развращение человеков на земле. 하나님이 심판하시지 않으면 안 될 정도로 세상의 죄가 가득했다라는 거예요. Настолько грех был преисполнен на этой земле, что Господь не мог не судить, не мог Он просто так оставить это. 하나님이 사람을 지으신 것을 한탄하실 정도로 이 세상에 죄가 가득했었습니다. Настолько этот мир погрузился в развращение и в грехи человеческие, что нельзя было просто так оставлять это. 그래서 하나님께서 이 세상을 물로 심판하실 계획을 세우십니다. Поэтому Господь принимает решение судить этот мир потопом водным. 하지만 그 가운데 이 노아만큼은 의인이었습니다. Но только лишь один Ной был на то время был праведным. 그래서 노아와 그 8 식구에게 하나님께서 구원을 얻을 기회를 허락해 주셔요. Тогда Господь дает возможность этому Ною и его членам семьи получить спасение от этого потопа. 노아에게 하나님이 말씀하신 대로 방주를 짓도록 명령을 하시고 Господь повелел этому Ною для того, чтобы он строил ковчег. 그리고 하나님이 인류를 구원하시기 위해서 또 동물 암수 한 쌍씩을 방주 안에 태우게 됩니다. И также для того, чтобы после завершения стройки, для того, чтобы люди могли действительно получить спасение, попарно он также заводил животных. в этот 정리하면 ковчег. 이 세상이 죄로 가득 찼었습니다. Если подытожить, грех был преисполнен в этом 하지만 그 мире. 가운데 노아만큼은 Но 의인이셨어요. только лишь праведным один был Ной.
그래서 노아를 통해서 인류를 다시 시작하고 이 노아와 가족들을 구원할 그 계획을 세우십니다. Господь запланировал так, чтобы через Ноя и через его семейство начать новую историю человечества, 그리고 эпоху 노아에게 человечества. 앞으로 내가 물로 이 세상을 심판할 건데 너는 내가 명령한 대로 방주를 만들어라. И Господь сказал этому Ною, сказал так, что он будет судить этот мир потопом водным, поэтому ты строй ковчег. 그래서 노아는 하나님의 말씀에 순종해서 100년이 넘는 그 기간에 노아의 방주를 만들게 됩니다. И Ной, послушавшись слов Божьих, 120 лет он строил этот ковчег свой. 근데 세상 사람들은 비웃는 거예요. Но люди этого мира, они удивлялись. 그때 당시에 세상의 환경은 지금의 세상의 환경과는 좀 다릅니다. Конечно же, погодные условия и температура в то время и нынешнего нашего мира, они были разными. 홍수 심판 이전에는 이 세상에 비가 내리지 않았습니다. До водного потопа на земле дождей не было. 근데 사람들이 생각하는 거예요. Но люди думали так. 야, 비도 내리지 않는데 무슨 방주를 만들고 있냐. У нас даже дождей нету. Для чего ты строишь ковчег? 드디어 너가 미쳤구나. Ты, похоже, с ума сошел. 그런데 노아는 끝까지 식구들과 포기하지 않고 배를 만듭니다. Но Ной, не идя назад, не ослушиваясь, он со своей семьей до конца строил этот ковчег. 그리고 하나님이 배를 만드는 설계도까지 다 주셨습니다. И также Господь дал ему размеры и план, по которому он должен был строить. 그리고 높이는 어떻게 하고 길이는 어떻게 하고 넓이는 어떻게 해라. Длина, ширина, высота и какие размеры должны быть, он все рассказал. 그 크기와 길이와 높이도 성경에는 정확하고 구체적으로 기록되어 있습니다. Длина, ширина, высота, также все описывается в Библии, записаны эти размеры. 그리고 상중하 3층으로 배를 지어라. И также сделай трехуровневым. 3 этажа было в этом ковчеге. 노아의 방주는 3층짜리 배입니다. Ковчег Ноя был трехэтажным. 왜 이렇게 크게 지었냐면 Для чего же он такой большой ковчег построил? 하나님이 암수 한 쌍씩의 동물들을 배에 태우게 했거든요. Для того, чтобы каждое животное по паре могло зайти в этот ковчег. 홍수 때 동물들이 다 죽으면은 인류가 다시 시작할 수가 없잖아요. И если во время потопа умрут все животные, тогда человечество, зарождение нового человечества произойти не может. 그런데 노아 가족들이 막 동물들을 잡아서 방주 안으로 들여보낸 것이 아닙니다. Но Ной, ни в коем случае Ной не делал так, чтобы идти, вылавливать попарно каждое животное, потом приводил и заводил в ковчег. Нет. 하나님께서 특별한 방법으로 동물 암수 한 쌍씩 스스로 방주 안으로 타게 했습니다. Господь удивительным образом сотворил так, чтобы каждый зверь по паре мог сам прийти и зайти в ковчег. 성경에서는 노아가 방주만 만든 것이 아닙니다. Но в Библии сказано так, что не только лишь ковчег он строил, Ной. 의를 전파했다라고 기록되어 있습니다. Он также проповедовал истину. 보세요, 여러분. Посмотрите. 이것이 사실이다라고 생각해보고 한번 생각해 보셔요. Подумайте, что это правда. 제가 방주를 만드는 노아의 입장이라고 생각을 해보세요. Поставьте себя на место Ноя, который построил этот ковчег. 하나님이 말씀하신 대로 동물들이 알아서 방주 안으로 들어가고 있어요. Посмотрите, животные по повелению Божьему сами с собою заходят в ковчег, который мне повелел Господь построить. 누가 시키지도 않았는데 Никто их не заставлял. 동물들이 스스로 방주 안으로 들어가고 있습니다. Животные сами по себе приходили и заходили, занимали свои места. 내가 그것을 바라보고 있다라면 주변 사람들한테 뭐라고 외치겠습니까? Если бы я увидел это событие рядом стоящим людям и людям, которые меня окружали, что бы я им говорил? 여러분, 하나님의 말씀이 사실입니다. Уважаемые, Слово Божие – это истина. 이거 보십시오. Посмотрите на это. 하나님의 물로 정말로 이 세상을 심판하신다라는 그 말씀이 사실입니다. Господь сказал, что Он будет судить этот мир водой потопом, и это истина. 구원 받을 길이 있습니다. Есть путь для спасения. 이 방주에 타시기만 하면 됩니다. Нужно просто сесть в этот ковчег. 부르짖을까요? 안 부르짖을까요? Будет ли Он взывать так или нет? 부르짖겠죠. Конечно же, Он будет взывать. Конечно же, Он будет кричать об этом. 그리고 사람들은 그것을 바라본다면 방주 안으로 들어가야 되는 것이 맞지요. И, естественно, правильное, если бы люди, услышав это, зашли бы в ковчег. 근데 노아의 가족들 외에 방주에 들어간 사람이 있을까요? 없을까요? Но, кроме семейства Ноева, были ли люди, которые зашли в этот ковчег? 없습니다. Нету. 단 한 명도 없습니다. Ни одного. 이 모습을 보면서도 사람들은 들어가지를 않았습니다. Даже смотря на тот факт, что животные заходят, они даже
не зашли. 그게 더 놀라운 일 같습니다. И это было еще более удивительно. 드디어 동물들이 다 들어가고 После того, когда все звери зашли уже, 방주의 문을 노아가 닫은 것이 아닙니다. но двери ковчега закрыл не со мной. 방주의 문을 하나님께서 닫으셨습니다. Двери ковчега закрыл сам Господь. 구원의 기회가 끝이 난 거예요. С этого момента прекратилась 이제 возможность 홍수 спасения. 심판으로부터 구원을 받을 수 있는 기회가 끝이 나버린 겁니다. Закончился шанс получить спасение от водного потопа. 그리고 물이 닫힌 다음에 40일 동안 아침 저녁으로 쉬지 않고 비가 내렸습니다. После того, когда Господь закрыл двери ковчега, 40 дней и 40 ночей лил дождь на землю. 물이 계속 차오르게 되었겠죠. Вода постепенно прибавлялась. 계속 차오르다가 Из-за того, что постоянно она прибавлялась, уровень воды рос. 나중에는 성경에 기록된 대로 천하의 높은 산들이 다 물로 잠겼다라고 기록되어 В 있습니다. конце концов, как в Библии записано, покрылись все высокие горы, которые были. 점점 이 세상이 물로 잠기게 되었겠죠. Потихоньку эта вода, уровень воды, он поднимался в этом мире. 그래서 동물들과 사람들은 어떻게 되었습니까? И все животные, которые остались на земле, и все люди, что с ними произошло? 전부 다 죽게 되었습니다. Все они умерли полностью. 전부 다 심판 가운데 죽게 되었죠. Полностью они, получив суд, они умерли. 오직 방주에 타고 있었던 8명의 식구 외에는 모든 코로 숨쉬고 기식하는 사람과 동물들은 다 죽게 되었습니다. Только лишь остались в живых 8 членов семейства Ноева, но все животные, все люди, которые дышали носом через ноздрю, они все умерли. 오직 방주에 타고 있었던 그 8명만 살았죠. Только лишь 8 человек, которые сели в этот ковчег, только они остались в живых. 노아는 사람들에게 홍수 심판을 경고를 했습니다. Ной говорил людям о водном потопе. 그런데 동물들도 스스로 탄 방주에 사람들은 아무도 타질 않았습니다. Но ни один человек, видя то, что животные сами собой самостоятельно заходят в этот ковчег, не сели. 하나님은 노아를 통해서 홍수의 심판을 경고를 하셨고 Также Господь говорил через Ноя, что Он будет судить этот мир. 그리고 짐승들이 방주로 들어가는 징조도 보여주셨습니다. Также и показал истину доказательства через вхождение животных внутрь ковчега. 그런데 모든 사람들은 하나님의 말씀을 무시했고 Но многие люди, которые были там, отвергли Слово Божие. 중요한 건 하나님의 말씀에 관심을 가지지 않았습니다. Но еще более важное, они не были заинтересованы в словах Божьих. 관심이 없었어요. Не были заинтересованы. 자기의 영혼에 관심이 없었습니다. Не были заинтересованы о своей душе. 결국에는 그들이 멸망한 이유가 관심이 없었기 В конце 때문이에요. концов, причина, почему же они умерли все, они не были заинтересованы о своей душе. 이 사건이 사실일까요? Это событие истинно ли? 이것이 신화와 전설일까요? Действительно ли это произошло, это событие на самом деле? 많은 사람들이 이야기합니다. Многие люди говорят так. 믿을 걸 믿으라고 해야지. Хотя бы ты говорил бы нам факты, на которые можно верить. 이걸 나보고 믿으라고? Вот это все ты мне сказки рассказываешь и говоришь мне поверить. 내가 그러니까 하나님 안 믿는다. Поэтому я не буду верить в Господа. 내가 그러니까 성경 안 믿는다. Поэтому я не верю в Библию. 꼭 그런 사람들이 있습니다. Есть такие люди. 그래서 하나님께서 이 성경에다가 무엇을 남겨두셨다고요? Тогда что же сказано здесь? Что же оставил Господь в этой книге? 증거. Доказательства. 노아의 홍수가 정말로 사실이다라는 것을 이 성경을 통해서 그리고 이 세상에 남아있는 많은 것들을 통해서 증거를 남겨두셨습니다. Доказательства оставил в этой Библии, через которые мы можем, и также оставил доказательства на этой земле, через которые мы можем вместе с вами рассмотреть, что события с Ноем, они были действительно. 보십시오. Давайте посмотрим. 인류 역사상 어떻게 보면은 있었던 사건들 중에서 가장 큰 사건입니다. В истории человечества это событие является одним из важных, одним из величайших историй событий 홍수 человечества. 심판이라는 이 사건이 정말로 사실이라면 인류 역사상 이것보다 큰 사건은 없었을 거예요. Если вот это событие является действительностью истины, тогда большего события и важнее этого ничего не было в истории человека. Почему? 온 세상이 물로 잠긴 사건이기 때문에. Потому что это событие говорит нам о том факте, что весь мир был погружен водою. 근데 이 성경에 기록된 노아의 홍수 사건이 사실이라면 Но если
водный потоп и события с Ноем, которые записаны в Библии, являются истиной, 성경에 기록된 내용이 사실이라면 если темы, которые записаны в этой книге, являются истиной, 하나님이 살아계신 거 맞잖아요. тогда Господь является живым. 하나님을 믿지 않을 이유가 없는 거잖아요. Тогда нету причины не верить в Бога. 그렇지 않습니까? Не так ли? 가장 큰 사건이었던 만큼 Насколько больше это большое событие, 하나님께서는 이 홍수 심판의 증거를 이 세상 곳곳에 많이 남겨두셨습니다. и столько же много доказательств во всем мире о водном потопе оставил Господь в этом мире. 홍수 심판의 증거에 대해서 간단하게 좀 살펴보도록 하겠습니다. Свидетельства о водном потопе. Малые некоторые вещи посмотрим. 자, 전 세계적인 증거. Доказательства по всему миру. 분명히 전 세계가 물로 잠겼기 때문에 전 세계에 홍수의 증거가 남아 있겠지요. Из-за того, что весь мир был погружен в воду, во всем мире должны были остаться некие доказательства. 그 증거를 통해서 정말로 홍수 심판이 사실이었다라는 것을 우리가 알 수 있을 겁니다. Через эти доказательства мы вместе с вами можем рассмотреть, действительно ли был водный потоп. 자, 보시면 여러분 제가 질문 하나를 할게요. Уважаемые, я вам задам один вопрос. 소금 아시죠? Знаете соль? 소금은 어디서 만들어집니까? 나옵니까? Откуда добывают соль, знаете? 제가 어려운 질문을 했을까요? Я трудный вопрос задал. 어디서 나올까요? Откуда добывается соль, знаете? Нет? 소금 모래죠, 모래. Из моря. Да? 바다라고 하셨죠? 네, 뭐, 네, 바다에서 만들어지죠. Из моря. 예, 바다예요, Из 그렇죠? морей добывают соль. 소금이 나오는 근원지는 분명히 바다입니다. Источник добывания соли определенно является море. 근데 Моря. 이제 앞에 보여드린 지도가 무엇이냐면 Но карта, которую я сейчас вам продемонстрирую, 바다가 아닌데도 소금이 나오는 지역이 전세적으로 이렇게 많다라는 것을 보여주는 거예요. это не местности морей, но даже там добывается соль в больших количествах. 분명히 소금은 바다에서 나오거든요. Соль определенно добывается в морях. 그런데 바다가 없는 육지에서 왜 소금이 나오냐라는 거예요. Но не в местности морей каких-то, но в других совсем высоких местностях. Почему добывается тогда соль? 이것은 이 땅이 물에 뒤덮였었던 적이 있다라는 것밖에 이제 이유가 되지를 못합니다. Кроме как того, что эта земля была полностью покрыта водой, другого объяснения этому факту нету. 자, 보시면 Если посмотрим, 여기는 볼리비아에 있는 우유니 사막입니다. это в Боливии пустынная, соленая пустыня называют. 굉장히 아름답죠? Очень красиво, да, на самом 말 деле? 그대로 이제 소금 사막입니다. 여기는. Это соленая пустыня ее 네, называют. 여기서 길을 잃어버리면 죽을 수 있을 만큼 굉장히 넓은 지역이에요. Действительно, это территориально большая местность. Если вы заблудитесь, вы там умрете, не сможете дойти до конца. 이렇게 소금이 많이 나옵니다. Настолько много соли добывается в этой местности. 전 세계에 있는 사람들이 2000년 동안 먹을 수 있는 소금이 이 안에 있다라고 합니다. В этой местности есть настолько много соли, количество соли, что весь мир может этой солью питаться 2000 лет. 어떻게 바다도 아니고 육지에서 Каким образом? Не в морях, просто лишь на местностях высоких. 이렇게 많은 소금이 발견될 수가 있을까? Каким образом там могут быть такие большие залежи солей? 언젠가는 이곳이 바다로 뒤덮였다라는 증거이죠. Это доказательство того, что раньше эта местность была потоплена водою. 근데 더 놀라운 것은 Но еще более удивительно. 이 지역이 볼리비아는 높이가 3,400m나 되는 높은 지역이에요. Но еще более удивительно, эта местность Боливии находится 3400 метров над уровнем моря на 굉장히 высоте. 높은 지역에 있는 나라입니다. И действительно, Боливия это страна, которая находится на высокогорье. 그럼 그 높이까지 물이 차올랐다라는 뜻이잖아요. И это также одно из доказательств того, что вода была заполнена до этих размеров. 홍수 심판 말고는 설명할 수 있는 길이 없습니다. Другими словами описать, если не водный потоп, другими словами описать и невозможно. 아무도 밝혀내지를 못하고 있어요. Ни один человек не может объяснить этот факт, почему же там добывается соль. 여기는 몽골입니다. Это Монголия. 좀 키르기즈스탄과 비슷한 환경이죠. Монголия немножко похожа на Кыргызстан. 근데 몽골에는 소금 호수가 정말로 많이 있어요. Но очень много месторождений соли также, соленых маленьких рек, озер. 몽골은 바다가 없습니다. В Монголии нету моря. 여기 분홍색 점이 보이시죠? Но видите фиолетовые точки, 이게 отметки? 다 소금 호수예요. Это все
маленькие озера соленые, соленое озеро. 이와 같습니다. Вот такие вот они. 여기 하얀색 테두리가 보이시죠? Видите, на берегу белые вот такие залежи. 이거 다 소금이에요. Это вся соль. 그래서 몽골 사람들한테 집회를 하잖아요. И также, когда мы проводим, когда проводится семинар для людей, которые живут в Монголии, 이 소금 호수가 노아 홍수의 심판의 증거이다라고 이야기를 하잖아요. говорится так, что когда показывается доказательство, что это все произошло из-за Ноевого потопа, доказательства, когда им продемонстрировали, 그분을 다 인정해요. все они принимают, они признают этот факт. 그 사람들은 야, 이건 노아 심판 아니면은 이해할 수가 없는 거다. Даже те люди, которые живут там, признают этот факт и говорят, что кроме объяснения водного потопа, другого объяснения дать этому факту невозможно. 다 인정을 할 수밖에 없어요. Все они признают это. 자, 그리고 여기는 아프리카입니다. И это Африка. 아프리카 하면 사막이 떠오르잖아요. 그렇죠? Африка, когда говорим об Африке, сразу в первую очередь мы думаем о пустыне. Да? 사하라 사막이에요. Сахара. 여기 Пустыня 그리고 Сахара. 니제르라는 지역입니다. И местность Дизель. 그런데 여기서요. 아프리카에서 사용하는 소금의 거의 대부분이 여기서 나오고 있어요. Вся соль, которую использует Африка, добывается вот этой дизель местности. 자, 이 아프리카에서 소금이 어떻게 나오냐? Каким образом в Африке добывается соль? 바다로 뒤덮인 적이 있었다라는 것을 설명할 수밖에 없어요. Другими словами, невозможно описать только лишь один фактор того, что раньше все было потоплено здесь водою. 자, 그리고 이것은 석탄입니다. И все вы хорошо знаете, это уголь. 이제 요즘에 우갈 또 이제 겨울이라서 많이 떼시죠? Уже зима близко подходит, поэтому многие сейчас используют уголь. 여러분 그거 아십니까? Уважаемые, знаете одно? 석유는 나오는 곳에서만 얻을 수 있는데 Только лишь в одной местности, где есть уголь, только там можно добыть ее. 석유는 나오는 곳에서만 나와. 석유. Извиняюсь, не уголь, а нефть. Нефть только в одной местности добывается, где она есть. 근데 석탄은 전 세계 어디에서든지 어렵지 않게 구할 수가 있어요. Но уголь можно добыть в любой местности, в любой точке Земли. 자, 그런데 석탄은요. 나무 껍데기가 화석이 되어서 만들어져 있는 겁니다. Но уголь, она состоит из коры деревьев. 자, 보세요. 나무 기둥이 화석이 되어서 석탄이 된 것이 아니에요. Вот не сам корень дерева, не само вот это дерево внутреннее является углем. 석탄은 이 나무 껍데기가 화석이 되어서 생긴 게 석탄이에요. Кора дерева является углем, не само дерево внутри, но только лишь кора ее входит в состав угля. 그렇다면 궁금한 점이 생길 수가 있죠. Через это у вас могут возникнуть вопросы. 어떻게 나무 껍질이 나무 기둥에서 떨어져서 석탄이 될 수가 있지? Каким образом из дерева могут упасть эти коры этого дерева, упасть в землю, потом превратиться в уголь? 나무 기둥은 어디 갔지? А куда пропало само дерево, сама основа дерева? 많은 사람들이 궁금해했었는데 이 석탄이 되는 과정을 밝힐 수가 없었어요. Многие люди, они были в недоумении об этом факте и не могли найти ответ. 그러다가 1980년도에 Но в 1980 году 미국에 있는 세인트 헬레나 산이 화산이 폭발을 하게 됩니다. там была одна местность, Сент-Хеленс. В такой местности было извержение вулкана. 원래는 이러한 산의 모습이었습니다. Такая гора была раньше. 그리고 산 밑에는 수많은 나무들이 있었어요. И у подножия этой горы было бесчисленное количество деревьев, очень много было. 나무들이 많았죠? Очень много деревьев росло. 그런데 화산이 폭발하고 난 후의 산의 모습입니다. Но после того, когда этот вулкан извержался, все эти деревья под корень срубили. 산 정상이 날아갔죠? Половина горы исчезла. 나무들이 다 사라졌어요. Все деревья исчезли. 자, 산 정상이 이만큼 날아갔습니다. Половина, вот эта вершина горы исчезла вся. 그리고 화산 폭발 전과 화산 폭발 후의 모습이에요. Вот эта гора до взрыва, после извержения. 근데 이 앞에 호수가 있습니다. И вот также у подножья находится река. 그리고 화산이 폭발하면서 나무의 뿌리들이 다 뽑혀가지고 그 나무가 호수로 다 들어가게 된 거예요. Когда вулкан извержался, вся лава, которая стекала вниз, она под корень срубала все деревья и также роняла их в эту реку. 100만 그루 이상의 나무가 호수에 떨어졌는데 이렇게 된 겁니다. Больше миллиона деревьев упали в эту реку. 그런데 호수에 나무가 떨어지니까 얼마 후에 껍질이 다 벗겨져 버린 거예요. Через некоторое время, когда все эти деревья лежали в этой воде, находились в этой воде,
Через некоторое время у всех пропала корка. 나무가 물에 빠지니까 물에 불어버리죠. Из-за того, что она погружается в воду, она взбухает. 그리고 수많은 나무들이 계속 부딪히니까 어떻게 돼요? Из-за того, что она взбухает, из-за того, что из-за большого количества деревьев они друг об друга бьются, что происходит? 나무의 껍질들이 자연스럽게 벗겨져서 호수 밑으로 가라앉혀 버리게 된 Кора 거예요. деревьев таким образом она потихоньку отходит от него и падает на дно. 그래서 호수 밑을 가까이 자세히 살펴보니까 И после того, когда водолазы хорошо рассмотрели дно этой реки, 이미 나무 껍질이 바닥에 가라앉고 эта кора деревьев, она погрузилась уже 그 на 위에 дно. 흙이 쌓이면서 석탄이 만들어지는 과정이 시작이 되는 거예요. После того, когда эта кора погрузилась в землю, сверху еще покрылся слой глины, после этого начался процесс создания угля. 이 사건을 통해서 석탄이 어떻게 만들어지는지 밝혀졌습니다. Через это событие люди узнали, каким же образом можно формировать уголь, каким образом он создается. 석탄이 만들어지기 위해서는 어떤 과정이 필요합니까? Для того, чтобы создать уголь, что нужно? 반드시 나무가 뿌리채 뽑아서 물속으로 들어가야 돼요. Обязательно дерево должно срубиться и также упасть в воду. 반드시 나무가 물에 잠기는 과정이 있어야 됩니다. Обязательно должно быть событие и должен процесс быть погружения в воду дерева. 근데 전 세계적으로 석탄이 많이 나온다라는 것은 무엇을 의미합니까? Но обозначение того факта, то, что во всем мире, во всех уголках Земли добывается уголь, что обозначает? 전 세계가 물에 잠겼다라는 확실한 증거이잖아요. Это действительно неопровержимое доказательство того, что весь мир был потоплен водою. 그리고 여기에 나무가 시간이 지나니까는 뿌리가 무거우니까 어떻게 돼요? после- 이렇게 해서 가라앉는 거예요. После промежутка времени, когда эти деревья уже питают полностью воду, что с ними происходит? Они вертикально становятся. 그런데 전 세계적으로 나무가 세워져 있는 화석이 많이 발견이 됩니다. Теперь также много вот таких окаменелостей деревьев рядом внутри гор там находят в окаменелых местностях. 그리고 그 밑바닥에서는 반드시 석탄이 나와요. А внизу этих окаменелостей деревьев обязательно находят залежи угля. 전 세계적으로 석탄이 발견된다라는 것은 Во всем мире то, что находят уголь, 전 세계적으로 홍수가 있었다라는 것을 증거합니다. это доказывает нам о том, что по всему миру, весь мир был потоплен водою. 그리고 이런 지층의 모습을 보신 적이 많이 있으시죠? И также, наверное, вот такие вот образы видели. Осадочные слои это называют. 이걸 퇴적층이라고 하는데 Их называют осадочными слоями. 전 세계 어디서든지 발견할 수 있습니다. В любой местности вы можете увидеть эти полосы. 여기 키르기즈스탄도 저기 이스쿨 가다 보면은 많이 있던데요. Также, если у нас в Кыргызстане на Исыкуль поедете, много таких полос на горах увидите. 이 퇴적층의 대표적인 곳이 바로 그랜드 캐년이죠. И также, действительно, где можно увидеть вот эти осадочные слои, это Гранд Каньон. 근데 보세요. Но посмотрите, 원래 지구가 있습니다. вот Земля. 지구 기본에 이제 땅이 어떤 건지 아십니까? Состав Земли, он какой, знаете? 그라니트라고 해요. Первый слой гранит. 맞나요? 그라니트? Первый слой гранит. Состоит из Граниты. гранита. Да. 아까 보여드렸던 그게 아니에요. Это не тот слой, который я вам только что показал. Это основополагающий фундамент, можно сказать. 기본은 그라니트예요. Фундамент Земли состоит из гранита. 이 위에 퇴적층이 쌓여 있는 거예요. После этого осадочная порода на них лежит. 이 지구의 70%가 퇴적층입니다. 70% состава Земли нашей состоит из осадочных слоев. 근데 이 퇴적층은 어떻게 쌓입니까? Но каким образом эта осадочная порода возникает? 읽어주세요. Осадочная порода – камень осадочной породы. 어떤 죽은 생물의 뼈나 뭐 물이나 흙이나 이런 것들이 막 섞여가지고 막 이렇게 돼야지 생겨나는 거예요. Камень, осадочная порода, если с глиной, когда они только смешаются вместе, и когда даст осадок, только такой слой может появиться. 이해를 돕기 위해서 Для того, чтобы понятнее было. 이런 과정이 있어야 돼요. Вот такая вот ситуация должна быть. 이게 퇴적층입니다. Вот это осадочный слой. 어떤 천재지변으로 인해서 어떤 커다란 홍수로 인해서 모래나 흙이 막 섞이게 되죠. Через большой потоп, через большое количество воды нужно, чтобы все поднялось и разом все осело. 그래서 쌓여서 만들어진 게 퇴적층이에요. И после того, когда осадок дается, осадочный слой появляется. 이게 퇴적층입니다. Это осадочный слой. 이 퇴적층이 우리 지구의 70%예요.
А осадочный слой – это 70% состава нашей Земли. 화강암, 그 그라니트? 그라니트. 그라니트 위에 퇴적층이 70%가 쌓여져 있어요. Сверху гранита стоит 70% осадочных слоев. 무엇을 나타냅니까? Это что обозначает? 전 세계가 물에 잠겼다라는 것으로밖에 설명할 수가 없는 거예요. Кроме как того, что этот мир был полностью погружен в воду, был потоп, другого объяснения найти невозможно. 사실 이 밖에도 전 세계적인 증거는 너무나도 많이 있습니다. Очень много таких доказательств по всему миру. 산 꼭대기에 바다에서 발견되는 생물의 화석들이 발견되는 것들. Точно так же окаменелости морских животных, которые находятся на вершине самых высоких гор. 이 밖에도 수많은 증거들이 많이 있습니다. Бесчисленное количество доказательств есть. 자, 방주는 정말로 안전한가? Но действительно ли ковчег был безопасен? 그럼 실제로 그 커다란 홍수를 견딜 수 있을 만큼 방주가 안전했을까? Действительно ли ковчег был безопасен, чтобы преодолеть вот такой вот такого масштаба потоп? 하나님이 노아에게 방주를 만들라고 하시고 그 방주의 설계도를 주셨죠? Когда Господь сказал, чтобы Ной делал ковчег, Господь сказал, чтобы Ной делал ковчег, Он дал ему даже размеры все объяснил. 친절하게 성경에다가 기록해 주셨어요. Таким образом, Он записал в книге во всей. 성경은 구체적이라고 그랬죠? Библия, мы сказали, что является истиной. 구체적인 것은 무엇이다라고 그랬죠? 알아볼 수가 있어요. Через это мы можем рассмотреть это все. Действительно ли это было так? 그래서 성경에 기록된 대로 방주를 한번 이제 살펴보았습니다. Как записано в этой книге Библии, мы рассмотрим размеры этого ковчега. 실제 방주의 크기입니다. Это действительные размеры ковчега. 세로 138m, Длина 138 метров, 가로 23m, ширина 23 метра, 높이 14m. высота 14 метров. 실제 축구장보다 더 큰 커다란 배입니다. Это корабль, который больше футбольного поля. 실제로 한국에서 실험을 했는데요. И также в Корее провели такой опыт. 이제 실제 방주의 크기보다 50분의 1로 줄여가지고 만들어봤어요. 50 раз уменьшили размер этого ковчега и сделали такое испытание, провели испытание. 이게 실험하는 모습입니다. И это образ испытания, как они делали. 그리고 그 실험의 결과가 나왔습니다. И также были опубликованы результаты этого научного исследования. испытания. 30m 파고에도 거뜬한 튼튼한 배라는 결과가 나왔어요. Результаты были таковыми, что даже этот ковчег может преодолевать волны размерами 30 метров. 그래서 방주의 안전성을 배를 만드는 전문가들도 인정했다라고 합니다. Сами специалисты по строениям кораблей признали безопасность ковчега. 이 노아의 방주는 홍수에도 견딜 수 있는 튼튼하고 견고한 배였다라는 것이 증명이 되었죠. Также было доказано то, что тот ковчег, который был построен, он мог в действительности преодолеть этот потоп. Такого масштаба он был безопасен. 자, 그러면 홍수 심판으로 온 세계에 덮였던 물들은 어디로 갔을까? Тогда куда же ушла вода, которая покрыла весь мир? 그 물들이 어디론가 가야 될 거 아니에요. Но эта вода же куда-то должна была исчезнуть. 그 물들은 어디로 갔을까 Куда 그러면? тогда пропала эта вода? Куда исчезла эта вода? 그것도 성경에 자세히 기록되어 Об 있죠. этом также четко описывается в Библии. 시편 32편 7절에 보면 Псалтырь, 32 псалом, 7 стих. 저가 바닷물을 모아서 무더기 같이 쌓으시며 깊은 물에 곳간에 두셨다라고 했습니다. Он собрал будто груды морские воды, положил бездны в хранилищах. 하나님께서 홍수의 물을 줄이기 위해서 두 가지 방법을 사용하셨다라고 합니다. Для того, чтобы собрать эти груды морские, для того, чтобы собрать эти воды, два способа использовал Господь. 첫 번째는 Первое. 바닷물을 모아서 무더기 같이 쌓았다라고 하시고, Будто груды морские собрал эти воды. 두 번째는 Второе. 땅을 깊이 파서 그곳에다가 물을 두셨다라고 합니다. Положил в бездны в хранилищах. 자, 그런데 바닷물을 어떻게 무더기 같이 쌓을 수 있을까요? Но каким же образом вода может как груда собраться? 거기에 대한 답도 성경에 기록되어 있죠. На этот вопрос также ответ есть в Библии. 자, 읽어주세요. От юга приходит буря, от севера стужа. От дуновения Божия происходит лед, и поверхность воды сжимается. 여기에 보면 하나님이 남방과 북방의 찬 기운으로 얼음이 되게 하셨다라고 했습니다. В Иове сказано, от юга приходит буря, от севера стужа. 그리고 물이 얼어서 물의 넓이가 줄어들었다라고 기록되어 있습니다. Таким образом сказано, что от этих холодов дуновений вода превращается в лед и сжимается. 바로 이 홍수의 물을 빙산으로 만드셔서 남극과 북극에 쌓아두신 것이죠. Все эти воды Господь собрал таким способом, что сделал лед и северные, и южные полюса 자, создал. 빙산의 모습입니다. Это образ южного этого
ледников больших таких. 이 빙산의 평균 높이가 4,000m라고 해요. Высота этих ледников достигает до 4000 метров. 그리고 평균 넓이는 2,000km가 넘는다라고 합니다. И также размеры до 2000 квадратных метров. 이게 실제 남극의 크기예요. И это на самом деле размер Южного полюса. 이거 지금 아메리카거든요. Это Америка. Вот эта черная тень, это размер Америки, Соединенных Штатов Америки. 남극이 아메리카보다 훨씬 큽니다. Но Южный полюс, он больше, чем сама территория Америки, Штатов Америки. 하늘에서 지구를 바라볼 때 이 남극과 북극의 실제 크기예요. Когда смотришь с космоса, это реальные размеры Арктики и Антарктики. 굉장히 큽니다. Действительно, они очень большие. 그리고 하나님이 땅을 깊이 파서 바닷물을 그곳에 두셨다라고 했죠. И также сохранил в бездны хранилища, сказано так. 실제로 이 세상에서 산보다 깊은 바다가 너무나도 많이 있습니다. Но в действительности больше бездн, которые уходят вниз в землю, больше по размерам, как сказать, глубже, чем высокие горы в этом мире. 여기는 바다 밑 11,529m. Дно моря 11529 метров вглубь уходит. 그리고 아직도 발견되지 않은 깊은 바다들이 정말로 많이 있다라고 그래요. Но до сих пор есть такие впадины, которые не могут раскрыть и не могут до конца понять размеры их. 자, 가끔 궁금해하시는 분들이 있습니다. Есть такие люди, которые часто так интересуются. 이렇게 해서 홍수 때 그 물을 다 줄일 수가 있어요? Каким образом всю эту воду можно в один миг такими способами спрятать и сделать так, чтобы их не было? 이렇게 한다라고 해서 그 많은 물들이 없어져요? Такими способами разве вода, которая покрывала весь мир, как она могла исчезнуть? 충분히 할 수 있는 질문이죠. Но действительно это тот вопрос, который каждый может задаться им. 자, 근데 바꿔서 생각해 Но 보세요. давайте перефразируем, давайте поменяем. 그러면 북극과 남극의 얼음이 다 녹아버린다면 Если южные, северные полюса полностью растают, 이 세상이 높고 낮은 것이 없이 다 평평하다면 если в этом мире не будет никаких глубин, не будет никаких высоких мест, все будет ровным. 그러면 그렇게 됐을 때는 이 지구는 어떻게 되어 있을까? Если тогда все будет ровным, все растает, что произойдет с Землей? 그 결과를 알아보면 답이 나오잖아요. 그렇죠? Если результаты мы вместе с вами, если результаты можем посмотреть, можем найти ответ на этот вопрос. 실제로 남극과 북극의 빙산이 다 녹게 되면 어떻게 될까? Если южные и северные полюса полностью растают, на самом деле что произойдет с Землей? 이 세상의 수면이 60m가 상승을 한다라고 말을 합니다. 60 метров полностью будет потоплена вся Земля. 실제로 이런 모습이 된다라고 합니다. Такой образ будет. 60 метров будет полностью вся Земля потоплена. 많은 도시들이 물속에 잠긴다라고 하죠. Говорится, что многие города полностью останутся под водой. 그리고 육지가 평평하게 된다면 И если еще мы приплюсуем туда, все впадины уберем, все будет ровным на земле. 깊은 곳도 없고 Не 높은 будет, 곳도 없고 не 평평하게 된다면 не будет никаких глубин, не будет никаких высот, все будет ровным. То что тогда произойдет? 놀랍게도 지구는 평균 3,400m의 깊은 바다밖에 없다라고 합니다. Но говорится, что 3400 метров он полностью может покрыть. 과학적인 결과잖아요. Это результаты, которые ученые говорят нам. 그리고 하나님의 방법대로 그 홍수의 물을 줄여주신 것이 그게 사실이잖아요. И также то, что сам Господь сделал так, чтобы эти воды исчезли и поместил их такими способами, собрал, это является истиной. 그것을 성경에는 정확하게 기록하고 있잖아요. Об этом четко описывается и в самой Библии. 자, 그러면 노아의 홍수가 사실이었다면 가장 확실한 증거는 무엇일까요? И также, если Ноев потоп был действительно истиною, еще какое доказательство должно 이제 быть? 노아의 방주를 발견하면 그것이 가장 확실한 증거가 되겠죠. Если обнаружим ковчег Ноя, это будет самым явным доказательством. 자, 창세기 8장 4절에 보면 Бытие 8 глава с 3 по 5 стихи. 방주가 아라랏산에 머물렀다라고 기록이 되어 있습니다. Сказано, что ковчег остановился на горах Араратских. 자, 이와 같은 거겠죠. Похоже на это. 이 세상이 물에 잠겼습니다.
Весь мир был потоплен водою, 배는 둥둥 떠다니고 있었을 거예요. и действительно вот этот корабль плавал над этими водами. 근데 홍수 심판이 멈추고 물은 어떻게 되죠? 점점 감해졌다라고 되어 있습니다. Но когда вода сокращалась, когда вода начала убывать, что с ковчегом происходило? Он тоже, его уровень, он падал вниз. 높은 산이 있었을 겁니다. И была большая гора, высокая гора. 점점 감해지면서 배가 산 위에다 걸쳐졌을 거예요. Потихоньку спускаясь, потихоньку вода убывала. Таким образом, этот ковчег осел на эту гору. 그래서 이 방주가 아라랏산에 머물렀다라고 기록되어 있습니다. Сказано, остановился в горах Араратских. 근데 보세요. Но посмотрите, 홍수가 있었다. потоп был. 그걸로 끝났으면 어떻게 됐을까요? Если этим все было закончено, этой фразой было бы все закончено в этой книге. 그냥 방주가 어딘가에 머물렀다. Ковчег остановился в каких-то горах просто. 그럼 어떻게 될까요? Если бы законченное предложение такое было 알아볼 수 бы, 있는 길이 없어요. что бы произошло? Не было бы пути для того, чтобы мы могли рассмотреть это. 근데 성경에서는요. Но в Библии 정확히 방주가 아라랏산에 머물렀다라고 기록되어 있습니다. очень четко описывается, что и говорится, что оно остановилось на горах Араратских. 알아볼 수 있다라는 거예요. Это возможность нам рассмотреть это, посмотреть. 구체적으로 살펴볼 수가 있다라는 거예요. Через это мы вместе с вами можем рассмотреть этот факт. Действительно ли он есть? 그럼 우리는 두 가지를 생각해 볼 수가 있겠죠? О двух вещах мы можем подумать. 첫 번째는 Первое. 그럼 진짜 아라랏산이 있을까? Действительно ли существует гора Араратская? 그리고 아라랏산이 있다면 А тогда, если есть гора Араратская, 그곳에 방주가 있다라는 증거가 있을까? есть ли доказательства того, что на этой горе находится сам ковчег? 그리고 그것이 사실이라면 И если это истина, 성경 사실이잖아요. тогда Библия является истиной. 하나님의 말씀이 맞는 거죠. Тогда Божье Слово является истиной. 그러면 아라랏산이 현재도 존재를 할까요? Тогда, да, действительно ли существует гора Араратская? 실제로 성경에 기록되어 있는 아라랏산이 터키의 현재에도 존재를 하고 있습니다. В действительности, записанная в этой Библии гора Араратская на самом деле существует в Турции, находится на территории Турции. 터키에 있는 산이에요. Это гора, которая находится в 해발 Турции. 5,135m의 높은 산입니다. Это гора, размер этой горы 5,000. очень. 5,135m. 5135 метров над уровнем моря. 자, 그리고 만년설로 덮여 있어요. И также она покрыта полностью снегом, льдом. 이것이 아라랏산의 모습입니다. Это образ горы Арарат, фотография. 그리고 터키의 이 지역에 사는 사람들은 이 산을 노아의 산이라고 얘기를 해요. И те люди, которые живут в этой местности, прозвали эту гору горой Ноя. 또 구글에서 이제 본 사진입니다. 일단- 구글 어스로. Google Earth, через это можем также вбить в поисковик, и также нам высветится гора эта Араратская. 실제로 아라랏산이 있죠. На самом деле гора Араратская существует. 그리고 이 산에서 직접 방주를 목격한 사람들이 많이 И 있습니다. также есть очень много людей, которые сами своими глазами видели этот ковчег. и 방주를 записали. 목격하고 내려와서 방주에 관련된 책을 많이 기록을 했어요. После того, когда они увидели, нашли этот ковчег, они, спустившись, написали об этом книги. 방주를 목격했다는 사람들이 한두 사람이 아닙니다. Ни один, ни два человека только лишь было, которые увидели. 이 사람은 페르낭 나바라라는 사람인데 Это человек Фердинанд Навара. 아라랏산에 올라가 가지고 그 방주 조각을 떨어져 있는 방주의 나무 조각을 가지고 내려왔어요. Это человек, который пошел в гору, и он нашел этот ковчег, и он срубок дерева принес оттуда. 근데 이곳은 만년설입니다. Но там местность, она ледниковая. 그래서 Там 나무가 снег 자랄 лежит. 수가 없어요. Это местность, в которой не может расти какое-то зелень или деревья. 이 산에는 나무 자체가 없습니다. Там в априори нету деревьев. 그래서 목재 조각을 살펴보니까 Но после того, когда они рассмотрели этот брусок дерева, 이 나무가 5,000년 전의 나무이고 это дерево оказалось, которое росло 5000 лет тому назад. 잣나무라는 것이 밝혀졌어요. Это дерево гофер. 창세기 6장에 보면은 하나님께서 이 노아의 방주를 만들 때 잣나무로 만들라고 명령을 하셨죠. А в Бытие 6 главе, если мы рассмотрим, Господь дал повеление Ною такое, чтобы он строил из дерева гофер. 그래서 이 사실이 전 세계에 전파가 И 되었습니다. эта истина полностью распространилась по всему миру. 그리고 눈이 녹고 날씨가 좋을 때는 이렇게 방주의 모습도 목격이 됩니다. И когда теплая погода, когда солнце светит, когда ледники вот эти сверху тают немножко, виден сам ковчег. 그리고 이 딱 이제 좌표라고 하죠. 구글어스에 보면 이 좌표를 딱 찍으면은요. 이제 노아의 방주라고 기록이 되어 있어요. 구글어스에 보면 그렇게 나와 있습니다. Google Earth, если вы посмотрите там, если у вас будет время,
В этой местности, если написать ковчег Ноя, он высветит ее, высветит ту местность. 그리고 여기는 싱가포르에 있는 노아 방주 박물관인데 И также это музей, который был в виде ковчега построен в Сингапуре. 실제 노아 방주 크기로 만든 박물관이에요. Это действительно музей, который был построен по размерам самого 네, ковчега. 이곳에 이러한 자료가 있습니다. И там есть такие фотографии. 홍콩과 터키 탐사대가 함께 노아의 방주를 찾기를 시작을 했는데 В Гонконге гонконгская экспедиция вместе начали искать этот ковчег. 그래서 2003년도에 처음으로 아라라산에 올라갔어요. В 2003 году впервые они поход пошли 근데 туда. 방주를 발견하지 못했습니다. Не нашли ковчег. 2004년도에도 올라갔는데 실패했습니다. В 2004 тоже у них не получилось найти его. 2006년도에도 올라갔는데 실패했어요. В 2006 году также пошли, не получилось. 그리고 2007년도에도 올라갔는데 실패를 В 했습니다. 2007 году тоже пошли, не получилось. 그리고 2008년도에 올라갔는데도 실패를 하고 내려오고 있었어요. В 2008 году они поднялись, также не нашли, и спускавшись уже вниз, 근데 그곳에 사는 주민이 내가 방주가 있는 곳이 안다라고 이야기를 하고 탐사대를 그쪽으로 데려갔습니다. и тот человек, который жил именно в той местности, сказал этим людям, что он знает, где находится ковчег. И он отвел их в ту местность и показал им. 근데 그 주변에 돌덩어리들이 엄청 많은 거예요. Но в этой местности было очень много камней лежало. 그래서 그거를 가지고 와서 조사를 해봤어요. И они, взяв один из камней, они привезли и начали анализировать его. 그러니까 조사해 보니까 이게 돌덩이가 아니라 나무 화석이다라는 것이 밝혀졌습니다. После анализа, после рассмотрения этого бруска, оказалось, что это не камень, 그래서- это оказалось, что это дерево, 그래서 древесина. 2009년도에 철저히 준비를 하고 다시 아라라산으로 올라갔습니다. И в октябре месяце 2009 году, полностью подготовившись, они пошли еще на один поход. 그리고 그곳에서 노아의 방주를 발견하게 돼요. И в этот момент они в действительности обнаруживают этот ковчег. 그리고 이 사실을 2010년도에 기자회견을 통해서 전 세계에 밝히게 됩니다. И эту истину в апреле месяце 2010 году они полностью опубликовывают на свет и также делают пресс-конференцию. 기자회견하는 모습이고요. Это образ пресс-конференции. 기자회견을 통해서 이렇게 말했습니다. Через эту пресс-конференцию они сказали такие слова. 노아의 방주는 사실이고요. Ноев ковчег — это истина. 성경도 사실이고요. Библия — это тоже истина. 하나님도 진짜로 계십니다. Бог на самом деле существует. 여기 실제로 이제 들어가서 찍은 모습들인데 Это фотографии, каким образом они входили в этот ковчег. 여기가 방주로 들어가는 입구입니다. Это вход в этот ковчег. 방주 안의 모습이고 Это образ, внутренний интерьер этого ковчега. 무엇인가를 담는 통도 있고 풀이 말라서 있는 모습도 있습니다. Также и что-то лежит, древесина какая-то, солома тоже лежит внутри. 그리고 나무 기둥의 모습도 발견할 수 있습니다. И также смотрите, балки, деревянные балки стоят. 그래서 이렇게 7개의 빈 공간을 발견을 하고 그 중에서 이제 6곳을 들어갔다 왔다라고 합니다. Раскрыты 7 помещений, из 7 помещений в 6 они вошли, также сделали какие-то анализы и пробы взяли и вышли оттуда. 노아의 방주가 발견 당시에 중국 이제 공영 TV에서 발견된 내용입니다. И это новость, которая говорит о том моменте, когда уже обнаружили этот ковчег в Гонконге в китайских новостях. 중국은 공산당이죠. Китай, она страна буддизма. 그래서 기독교에 관련된 방송들을 사실은 잘 틀지를 않습니다. Они действительно не показывают те факты, которые связаны с христианской или такими верованиями. 근데 이례적으로 의외적으로 이제 방송을 했어요. Но таким образом они... Ковчег Ноя, который описан в истории Китая 2000 лет назад, обнаружили на горе Арарат в Турции. В последнее время снимают очень многие фильмы о Ноевом ковчеге 2012. Поэтому из Китая в Гонконге экспедиция при содействии правительства поднялась в Араратские горы, чтобы исследовать ковчег Ноя. 山上还真发现了诺亚方舟。
Экспедиция Гонконга и правительство Турции обсудили результаты экспедиции. На Араратских горах был ковчег Ноя. Доказал это нидерландский специалист. Он также выступил со всеми доказательствами, после чего пришли к выводу, что ковчег, который находится на Араратских горах, действительно ковчег Ноя. Я 35 лет исследовал этот ковчег. По результатам многих снимков исследование подтвердило существование Ноева ковчега. Температура на Араратских горах очень низкая. Поверхность покрыта льдом. Высота 3000 метров над уровнем моря. Поэтому неподготовленный человек не может туда подняться. Вокруг нет деревьев и невозможно жить. Такой обрезок дерева вокруг ковчега невозможно обнаружить. Наша экспедиция вошла вовнутрь ковчега и обнаружила резкие материалы. Со всеми снятыми фотографиями и видеоматериалами о Ноевом ковчеге хотим сделать выставку в музее Гонконга. Результаты этой экспедиции доказали, что это ковчег Ноя, описанный в истории. Ковчег, который записан в Бытие, есть истинный факт. 성경 창세기에 나오는 노아의 방주가 사실이라고 합니다. Ноев ковчег, который описывается в Библии, Бытие, является истиной, говорят. 홍수 심판은 사실이에요. Ноев потоп, история потопа, она является истиной. 부정할 수가 없습니다. Ее отрицать невозможно. 여러분 보시면은요. Уважаемые, если вы посмотрите, 성경이 사실이고 Библия является истиной. 하나님이 살아계시다라는 증거는 수도 없이 많이 있습니다. И доказательства того, что Бог является живым Богом, бесчисленное количество. 근데 하나님이 계시지 않고 성경이 사실이 아니다라는 증거는 있을까요, 없을까요? Но есть ли хотя бы одно доказательство того, что Библия является ложной книгой и Бога нету? 없습니다. Нету ни одного доказательства этому. 그냥 자기 생각이에요. Просто лишь свои предугадки, свои предположения человеческие. 하나님은 하나님이 계시다라는 것을 누구나 알 수 있는 객관적인 증거를 통해서 나타내 보여주십니다. Господь через определенные доказательства каждому человеку показывает, что он на самом деле живой. 근데 하나님이 없다라고 하는 것은 다 주관적인 생각이에요. Но те люди, которые убеждены, что Бога нету, они только лишь находятся в своих предубеждениях. 만약에 하나님이 정말로 안 계시다라면은 우리 인생에 문제가 될 게 없습니다. Но если на самом деле Бога не существует, тогда никакой проблемы для нашей жизни нету. 근데 하나님이 계시다면은요? А если на самом деле Бог есть, 하나님이 정말 계시다면 если Бог на самом деле есть, существует Он, 반드시 인생의 문제를, 영혼의 문제를 해결하고 하나님 앞에 서야 되는 거예요. тогда обязательно мы должны решить проблему своей души и таким образом после этого предстать перед Господом. 하나님을 알아보는 것이 나의 운명과 관련이 되어 있는 것이라면 Если познание Господа и изучение Господа, оно связано с моей судьбой дальнейшей, 어느 곳에 마음을 향하고 귀를 기울이는 것이 내 영혼에 유익한 이제 모습일까요? тогда какой же, наверное, самый лучший образ – это раскрыть свое сердце, преклонить внимательно свое ухо к этому. 하나님은 하나님의 살아계심을 성경을 통해서 구체적으로 그리고 명확하게 증명해 보여주십니다. Господь свое существование на самом деле через определенные доказательства показывает нам. 노아의 방주도 사실이고 Ноев ковчег тоже истина. 노아의 홍수 심판도 사실입니다. Потоп Ноев также является истиной. 근데 우리가 이 노아의 홍수 심판 사건을 통해서 이제 분명히 알아야 될 것이 있습니다. Но через Ноев потоп для нас что же является научителем, чему мы можем научиться с этому? 베드로전서 1장 3장 20절에 보면 1 Петра 3 глава 20 стих. 읽어주세요. Я прочитаю. Некогда непокорным, ожидавшему их Божию долготерпению, в дни Ноя, во время строения ковчега, в котором немногие, то есть 8 душ, спаслись от воды. 이 당시 때까지 얼마나 많은 사람이 있었겠습니까? Даже в ту эпоху Ноя, сколько же много человек было? 그런데 Людей, много людей. 노아의 방주에 들어간 사람은 8명밖에 없었어요. Но только лишь 8 душ вошло в этот ковчег. 나머지는 세계적인 홍수로 다 죽었습니다. Остальные, которые не вошли, все умерли.
노아 시대 때 사람들이 왜 심판을 받았을까요? Почему же в эпоху Ноя, во время Ноя, эти люди получили суд? 노아 당시에 사람들의 모습이 성경에서는 구체적으로 기록해 주셨습니다. В Библии было записано, каким образом, какой же образ у людей был на тот момент. 같이 한번 읽어볼까요? Давайте вместе прочитаем. «Ибо как в дни перед потопом ели, пили, женились и выходили замуж до того дня, как вошел Ной в ковчег, и не думали, пока не пришел потоп и не истребил всех. Так будет и пришествие Сына Человеческого». 먹고 마시고 시집가고 장가가고 사고 팔고 집 짓고 Ели, пили, женились, выходили замуж, насаждали, строили дома. 먹고 사는 데에만 관심이 있었던 거예요. Только лишь ели, пили. Для этого они уделяли свое внимание. 자기 영혼에는 전혀 관심이 없었습니다. Для своей души не было никакой заинтересованности у них. 자신의 영혼과 말씀에는 전혀 관심이 없었어요. Никакой заинтересованности, обеспокоенности о своей душе и о Слове Божьем. 우리 시대의 모습이 이와 같죠? Образ нынешней нашей эпохи он такой. 지금 세상을 한번 바라보십시오. Посмотрите на мир. 굉장히 혼란스럽지 않습니까? Разве вам не страшно? 특별히 이제 코로나 바이러스로 인해서 전 세계가 혼란스럽습니다. Из-за коронавируса весь мир постиг в хаос. 전 세계가 이렇게 혼란스러운 적이 있었습니까? Разве был ли в истории, в современной истории такой хаос в этом мире? 그런데 Страх. 이 боязнь. 세상에서 일어나고 있는 지금 이러한 일들이 성경에는 미리 기록되어 있다라는 것을 아십니까? Но вы знаете ли, что все события, которые на данный момент происходят в этом мире, заранее уже были записаны в этой книге Библии? 그리고 그 성경은 지금 이 시대를 마지막 때라고 가르치고 있는 거 아십니까? И вы знаете, что эти факторы, которые происходят сейчас, они доказывают нам о кончине этого мира. 하나님을 믿던 하나님을 믿지 않던 Верите ли вы в Бога или нет? 많은 사람들이 생각을 합니다. Многие люди думают, 세상이 이상하다. ведь этот мир сходит с ума. 신을 안 믿는 많은 사람들도 Также те люди, которые не верят в Бога, 지구의 종말이 얼마 남지 않은 것 같다. этому миру осталось недолго. Они такие убеждения говорят. 뭔가 이상하다. Что-то здесь не так. 이렇게 생각하는 사람들이 많죠. Большое количество людей, которые так сейчас думают. 근데 거기까지입니다. Но только лишь до этих мыслей доходят. 분명히 하나님께서는 이 시대가 지금 어떠한 시대인지를 보여주십니다. 징조를 통해서. Определенно, через всякие доказательства Господь показывает, в какую мы эпоху сейчас живем. 근데 사람들의 모습은 Но образ людей, 노아의 때의 모습과 아주 동일한 모습으로 살아가고 있어요. мы живем в ту эпоху, когда образ нынешних людей очень похож на образ людей, которые жили в эпоху Ноя. 하나님께서는 경고하십니다. Господь предупреждает. 마지막 때의 사람들의 모습이 노아의 때의 사람들의 모습과 동일할 것이다. Образ людей, живущих в последнее время этого мира, будет похож на людей, которые жили в эпоху Ноя. 언젠가는 이 세상이 분명히 끝이 나게 되는데 Рано или поздно, в один день придет конец этому существованию 우리 мира. 시대는 그 마지막에 살아가고 있는 것이 분명합니다. И то, что мы живем сейчас, последнее время этой эпохи, нынешней истории человечества, это правда. 하지만 거듭난 사람만이 천국에 가는 것입니다. Но только лишь рожденный свыше человек может попасть в рай. 노아 시대 때에는 겨우 8명만 구원을 받았습니다. В эпоху Ноя получили спасение только лишь 8 человек. 그 많은 사람들 중에서 정말 방주에 들어가는 사람들이 적은 것을 보십시오. Из этих многочисленных людей, насколько же малая часть вошла в этот ковчег? 8 только душ. 구원의 문은 열려 있었지만은 Хоть и двери спасения были раскрыты, 자기의 영혼에 대해서는 너무나 무관심했습니다. но они действительно не были заинтересованы о своей душе. 자신이 천국에 갈지, 자신이 지옥에 갈지 심각하게 생각을 하지를 않습니다. Пойдет ли он в ад, пойдет ли он в рай, он не интересовался этим. 근데 우리도 노아 때와 같은 실수를 하면 안 되겠죠. Но нам же нельзя быть в таком же предубеждении, в таких же мыслях, какие время люди были во времена Ноя. 근데 구원의 길이 어렵습니까? Но путь спасения, дорога спасения, она трудна? 아니에요. Нет. 노아 시대 때 그 사람들이 구원받는 길이 어려웠습니까? В эпоху Ноя спастись, путь спасения для людей был труден или легок? 아니에요.
Не был он труден. 어떻게 하면 구원받았습니까? Каким образом они могли получить спасение? 관심을 가지고 방주에 타기만 했으면 구원을 Если бы 받았습니다. они были бы заинтересованы и просто бы сели бы в этот ковчег, они бы уже получили спасение. 근데 왜 방주에 안 Но 탔습니까? почему же они не сели в этот ковчег? 무관심해서. Потому что не были заинтересованы. 무관심해서예요. Не были заинтересованы в этом. 이 세상이 그냥 다라고 생각을 하고 Они думали, что этим миром все закончится. 이 세상에서 잘 먹고 잘 사는 것만 생각하다가 Они думали о том, что как бы лучше прожить в этом мире, хорошо 정작, поесть. 정작 가장 중요한 자신의 영혼에 대한 문제에는 전혀 관심이 없었습니다. Но не было никакой обеспокоенности, не было никакой заинтересованности о о главных аспектах человеческих, о душе своей. 그래서 결국에는 심판받은 거예요. Поэтому, в конце концов, их постигла участь суда. 우리 영혼의 문제에 대해서 깊이 관심을 가져야 됩니다. О своей душе, с духовной точки зрения, к этому плану мы должны действительно быть заинтересованными. 영혼보다 중요한 것은 없습니다. Нету более важнее, чем душа человеческая. 그리고 이제 홍수 사건 이후에 И после события этого потопа, 하나님이 말씀하셨습니다. Господь сказал так. 노아의 식구들이 방주에서 나왔을 때 Когда семья Ноева вышла из ковчега, 너희는 모여서 살지 말고 теперь 흩어져서 살아라. не надо жить вместе все. Разойдитесь по всему миру. 생육하고 번성하라. Идите и размножайтесь в разные местности. 근데 노아의 심판을 받고 나서 또 얼마 후에 타락해가지고 또 하나님께 도전하면서 탑을 쌓게 됩니다. Но из-за того, что много времени не прошло после потопа, люди начали обратно возвращаться, опять погружаться в грехи, и начали они строить Вавилонскую башню. 창세기 11장 4절에 보면 Бытие 11 глава 4 стих. 근데 문제가 시간이 지나면서 사람들이 타락하기를 시작을 하는 Но 거예요. проблема заключалась в том, что с промежутком времени, с проходом времени люди опять начинали повторять эти же грехи. 이제 우리 하나님 필요 없어. Теперь нам Господь уже не нужен. 우리가 이제 성을 쌓고 흩어짐을 면하고 우리 다 같이 모여가지고 살자. Теперь мы не будем расходиться по разным местам. Мы теперь построим для себя замок, башню и будем все вместе жить. 하나님 상관없이 우리끼리 잘 살아보자. Без отношения к Богу, без интереса к Богу, просто будем сами самостоятельно жить. 그러면서 탑을 쌓기를 시작을 Таким 합니다. образом, они начинают строить башню. 창세기 8장 4절에 보면 Бытие 11. 창세기 11장 7절로 8절에 보면 Бытие 11 глава 7 по 8 стихи. 그러니까 하나님이 이렇게 놔두면은 이제 인류가 또 범죄해서 멸망하게 생겼어요. Возникла такая ситуация, что если Господь бы на тот момент оставил бы, обратно бы произошло такое, что все человечество обратно бы подошло под суд. Под 그러니까 하나님이 развращение. 탑을 쌓지 못하도록 언어를 혼잡 파괴했습니다. И для того, чтобы эти люди не могли строить эту башню, Господь сделал так, 원래 처음엔 поменял всем языки. 원래는 처음에는 언어가 하나였었는데 Раньше у всех язык был один. 언어가 이 사건을 통해서 많아지게 된 Но 거예요. через это событие Господь смешивает языки людей. 그래서 언어가 서로 맞는 사람들끼리 흩어져서 살기를 시작했습니다. После того, когда Господь смешал языки с подходящими с друг другими людьми, они собираются в группы и начинают расходиться по разным уголкам земли. 그래서 오늘과 같이 이렇게 많은 언어와 인종이 생기게 된 계기가 되었습니다. Через энное событие у нас произошло так, что много национальностей, много разных языков 이때 произошло в этом мире. 하나님을 대적해서 쌓은 탑의 이름이 바벨탑입니다. А тот момент, башня, которую строили люди, через которую они хотели возвысить себя больше, чем Бог, имя ему было Вавилон. 사람들이 신할의 바벨탑을 쌓았다라고 하는데 Говорится, что Вавилонскую башню строили. 성경에 기록된 것처럼 신할이라는 곳에는 바벨탑을 쌓았다라고 기록되어 있어요. В 성경에는. Библии сказано так, что в земле Синар они строили эту башню. 근데 그 시내를 가봤더니 실제로 바벨탑을 쌓았던 터가 발견이 되었습니다. В этой местности Синар, если туда пойти, там до сих пор осталась местность, где строили эту башню. 성경에 기록된 시날이라는 지역은 지금의 이라크 지역입니다. И эта местность Синар, которая описывается в Библии, это место Ирака 여기 нынешнего. 역사학의 아버지라고 부르는 헤로투스라는 사람이 있습니다. Херотус, это тот человек, который говорится, отец истории его 이제 прозывают. 그의 이제 기록에 따르면은 바벨탑은 가로가 90m, 세로가 90m, 높이가 90m로 되어 있는 7층 높이의 건물이라고 기록되어 있어요. И по его записям, которые остались, говорится, что Вавилонская башня
размерами 90 метров в ширину, 90 метров в высоту. 그리고 위에 부분이 많이 깨져 있다라고 기록되어 있습니다. И сказано, что верхняя часть очень сильно разрушена. 이런 모습이었다라고 합니다. Вот такой образ говорит, семиэтажная была. 그 기록에 근거해서 그려본 그림이에요. И это фотография, которую по этим записям нарисовали. 지금은 탑이 다 무너져가지고 기초만 남아 있습니다. 바닥만. Сейчас только лишь фундамент остался, а верхнюю верхушку, все это построение полностью уже разобрали. 이것을 발견한 사람이 독일의 콜데바이라는 사람인데 Колдбай, тот человек, который обнаружил эту местность на тот момент. 이 사람이 1899년부터 18년 동안 이라크 지역을 돌아다녔어요. 이 바벨탑 찾으려고. В 1899 году, начиная с этого, этот человек 18 лет ходил по местности Ирака для того, чтобы найти эту Вавилонскую башню. 바벨탑을 찾을 수가 없는 겁니다. Но он не мог найти его. 그런데 우연히 어느 지역을 갔는데 Но в один момент он пошел в одну местность. 어디서 사람들이 계속 벽돌을 가지고 오는 거예요. Люди все время откуда-то приносят кирпичи. 성경에 보면은 바벨탑을 벽돌로 쌓았다라고 기록되어 А 있거든요. в Библии было записано, когда строили Вавилонскую башню, использовали глиняные кирпичи. 그래서 쫓아가서 보니까는 И он последовал за ним, побежал за ними. 바로 여긴 거예요. И он попал в вот эту местность. 근데 벽돌을 너무 많이 가져가가지고 거의 Но 없어졌어요. из-за того, что настолько много разнесли, уже растащили эти кирпичи глиняные, что уже ничего там не осталось. 여기 보시면은 바벨탑이 여기 있는데 Вот Вавилонская башня. 사람들이 여기서 벽돌을 가져가가지고 자기 건물 짓는데 다 가져다 쓰는 거예요. Люди для того, чтобы построить себе здание, для того, чтобы построить себе жилище, с этой башни Вавилонской все кирпичи перетащили сюда и построили. 그래서 조금밖에 안 남았습니다. Поэтому там немножко только осталось. 그런데 그 크기가 Но размеры, 헤로토스가 기록된 역사적인 기록과 똑같습니다. но размеры, которые он увидел, они точно сопоставимы с теми размерами, которые написал Херодос в своих книгах исторических. 제가 여기가 좀 인터넷이 잘 되면은 구글 어스로 그 지역을 다 보여드리고 싶거든요. Конечно же, хотелось мне показать вам сейчас наяву через Google Earth, как нынешняя местность выглядит из-за того, что интернет не позволяет. 실제로 남겨져 있는 지역들이에요. Но действительно, это местность, которая сейчас существует. 성경은 신화나 전설이 아닙니다. В действительности Библии какие-то рассказы и какие-то истории, какие-то простые обманы не написаны. 기록되어 있는 모든 것에 그것이 실제로 있다라는 근거들이 있습니다. Все, что написано в этой книге, к нему прилагается определенное доказательство. 그리고 바벨탑 사건이 왜 중요하냐면 Почему же событие Вавилонской башни также является для нас важным? 이것 때문에 세상에 다양한 종교가 생겨나게 되었습니다. 종교와 우상이 생겨나게 되었습니다. Через это событие, начиная с этого момента, у людей начало формироваться идолопоклонство. Религии начали преобразовываться. 이것을 новые. 기준으로 Через это. 하나님께 심판을 받고 언어가 동일했던 사람들끼리 모여가지고 떠나게 되었죠. Когда они начали собираться все вместе, Господь смешал их языки, а они разошлись по разным местам. 근데 처음에는 하나님에 대한 기억이 있었는데 Вначале у них, конечно же, была память о Господе. 시간이 흐르다 보니까 어떻게 됩니까? Но с промежутком времени что происходило? 하나님에 대한 기억이 흐려지게 되었어요. У них воспоминание о Господе постепенно исчезало. 근데 종교심은 있죠. Но, конечно же, у человека есть желание служить 신을 кому-то. 찾는 마음이 있잖아요, Есть 사람에게는. желание искать Бога. 그러니까 나름대로 자기의 신을 찾고 섬기는 겁니다. И сами по себе, по своему хотению, ищут Бога и начинают Ему молиться и поклоняться. 그러니까 세상에 온갖 우상들이 생겨나게 된 И в 거예요. этом мире бесчисленное количество идолов появляется. 전 세계가 우상 숭배에 빠지게 되었습니다. Весь мир погружается в идолопоклонство таким образом. 그래서 하나님께서 아셨어요. Но Господь понял. 인간 스스로는 하나님께로 나올 수 있는 능력이 없다라는 것을 아셨습니다. Господь понял, что у человека нету возможностей, и человек не способен самостоятельно прийти к Господу. 인간 найти его. 스스로는 하나님께 찾아올 수 없다라는 걸 하나님이 아셨어요. Господь понял, что человек самостоятельно не способен найти Господа, прийти к Нему. 그래서 갈대아 우르라는 곳에서 한 사람을 무조건 불러서 세우셨습니다. И тогда в местности Ур-Халдейского Господь избирает одного человека, через которого хочет работать. 그 사람이 누구냐면 Этот человек кто? 아브라함입니다. Это Авраам. 이스라엘 민족의 조상이죠. Это действительно отец-основатель израильского народа. 아브라함을 부르시고 하나님께서 약속해 주셨습니다. Призывав себе Авраама, Господь пообещал ему. 읽어주세요.
И сказал Господь Аврааму: «Пойди из земли твоей, от родства твоего и из дома из дома отца твоего, в землю, которую я укажу тебе, и произведу от тебя великий народ, и благословлю тебя, и возвеличу имя твое, и будешь ты в благословении. Я благословлю благословляющих тебя, и злословящих тебя прокляну, и благословятся в тебе все племена земные». 하나님이 갈대아 우르에서 아브라함을 부르셨습니다. Господь призвал в Уре халдейском Авраама. 그리고 말씀하셨습니다. Тогда ему сказал такие слова: 내가 내게 지시한 땅으로 가라. иди в ту землю, которую я тебе укажу. 그 땅이 가나안 땅입니다. Это земля ханаанская. тогда. 지금이 이스라엘 땅이죠. Сейчас земля израильская. 내가 너로 큰 민족을 이루게 하겠다. Я через тебя возведу великий народ. 그 민족이 바로 이스라엘 민족입니다. И этот народ, он израильский в 그리고 нынешнее время. 하나님께서 아브라함을 부른 가장 근본적인 목적은 И в чем же заключается основная причина призвания Авраама Господом? 내가 너를 복의 근원이 되게 할 것이다. Я через тебя благословлю все народы. 보십시오. Давайте посмотрим. 땅의 모든 족속입니다. Все народы. В этом мире находящиеся все народы благословлю. 이스라엘 민족만이 아니라 땅의 모든 족속이 너로 말미암아 복을 얻게 될 것이다. Не только лишь израильский народ, но все в этом мире живущие люди. 하나님께서 아브라함을 부르실 때 처음부터 말씀하셨습니다. Когда Господь призвал Авраама, уже сначала ему сказал: 땅의 모든 족속이 너로 인하여 복을 얻게 될 것이다. через тебя благословятся все народы. 하나님이 아브라함을 부르신 목적은 모든 사람에게 복을 주시기 위해서 아브라함을 부르신 거예요. Цель призвания Авраама Господом для того, чтобы через этого человека дать благословение всему народу. 그것이 갈라디아 3장에 자세히 기록되어 있는데 Об этом Галатам очень подробно описывается. 어떤 특정한 한 민족만 복을 주려고 아브라함을 부른 것이 아니라 Господь призвал Авраама не для того, чтобы одному какому-то народу особенному дать свое благословение. 아브라함을 땅에서 땅의 모든 족속에게 복을 주기 위해서 부른 것입니다. Цель призвания Авраама для того, чтобы через него все народы, которые находятся на этой земле, чтобы они имели возможность приобрести благословение. 우리가 여기 앉아 있는 것도요. И то, что мы сейчас сидим на этом месте, 그 복을 받기 위해서 앉아 있는 거예요. мы сидим в этом месте для того, чтобы получить это благословение. 성경에서는 В Библии, 하나님께서 이스라엘을 택하셨다라는 말씀이 많이 기록이 되어 в 있는데 Библии много сказано, что Господь избрал израильский народ. 이 이스라엘 민족의 역사를 알지 못하면은 우리가 하나님의 계획과 하나님의 뜻을 알기가 좀 어렵습니다. А если мы не узнаем историю израильского народа, познать нам дела Божии и дальнейшее изучение Господа для нас немножко будет тяжело. 왜냐하면 성경은 이스라엘의 역사를 중심으로 기록되어 있기 때문에. Почему? Потому что Библия, она писалась через рассмотрение истории израильского народа. 그래서 성경을 알기 위해 성경을 통해서 하나님을 알기 위해서는 이스라엘의 역사를 살펴보는 것이 너무나도 중요합니다. А для того, чтобы познать самого Господа, изучить, необходимо изучить историю израильского 우리 народа. 그것은 내일 알아보도록 할게요. А для этого мы завтрашнее время вместе с вами уделим. 이스라엘의 역사를 알게 되면은 야 진짜 하나님이 계시구나라는 것을 알 수밖에 없습니다. Если вы познаете историю израильского народа, вы сможете познать, что на самом деле Господь оказывается живой и Он существует. 내일은 그것을 알아보도록 하겠습니다. Завтра мы проведем время для изучения этих вещей. 기도하고 마치겠습니다. Помолимся и завершим. 하나님 감사합니다. Господь Отец наш, мы благодарим Тебя. 또 성경을 통해서 또 하나님께서 살아계시고 또 하나님의 책인 이 성경이 또 사실이다라는 것을 살펴보았습니다. Господь, мы сегодня рассмотрели о том, что Ты, Господь, который соделал всю эту землю, являешься живым Господом, и то, что Библия Твоя является истинной книгой. 계속해서 진행되는 말씀 가운데 주님께서 함께 해주셔서 듣는 이들의 마음을 열어주시고 그 가운데 하나님의 말씀이 온전히 새겨질 수 있도록 인도해 주시기를 간절히 부탁드립니다. В процессе проповедования этого Слова Твоего, Господь, помоги, чтобы могло раскрыться сердце слушающих людей, для того, чтобы это Слово могло посеяться в их сердцах. 언제나 저희를 사랑하시는 예수 그리스도 이름으로 감사하며 기도드렸습니다. С благодарением молимся именем всегда любящего нас, именем Иисуса Христа. 아멘. Аминь. 네, 감사합니다. 조심히 들어.